Petit hutan ada serupang rupang tasaga caburi purim maturim goistuati radha kunda. Kripaya Sri Guru Tamnatos Gurave Gaura Chandraya Sadikaitraya Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Devyatavi Sundaraya Tasmai Mahapremarasapradaya Chaitanya Chandraya Namo Namah Chaitanya Chandraya Namo Namah Chaitanya Chandraya Namo Namah Bhaktya Vinaya тысячи раз лотосных стоп моего духовного учителя. Нитилилы Правишты Ом Вишнупада Штота Рашата Шри Рупа Нугачари Вари Шиды Бхакти Веданты Нарайана Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev to Srila Prabhupada and all of our Sri Rupa Nuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи поклонов у лотосных стоп моего Парам Гурудева, Шилы Прабхупады и всех представителей нашей лучезарной Шри Рупа Нуги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all some of Vaishnavas and Vaishnavas. В завершение я предлагаю свои поклоны всем Вайшнавам и Вайшнаве.
See, Krishna has described three levels of devotees. Шри Кришна описал три уровня преданных. The first level. Первый уровень. That is the Prakrita Bhakta. Это Prakrita Bhakta. He is a devotee. Prakrita Bhakta является преданным. He has some faith. У него in the Shastra. У него есть вера в священные писания. And in his guru. И он верит в своего гуру. And in Sri Krishna in his deity form in the temple. Он также верит в то, что Кришна, что божество Кришна в храме, это и есть сам Кришна. But other than this, his consciousness, his experience of the world is a material. Но на этом его вера ограничивается, потому что его сознание достаточно материалистично. Арча ива харе пуджа я садхиете ната бхактешу ча анешу са бхакта пракрита смита. Sri Krishna is saying that what is considered to be a prakrita bhakta, a materialistic devotee. Шри Кришна объясняет, что человек является пракрита бхакта, материалистичным преданным. If you have some awareness that Krishna is present in the deity and present in your guru, but you are not aware, you do not acknowledge the presence of Sri Krishna in Vaishnavas. Тот человек, который признает присутствие Кришны в Божестве и также в своем Гурудеве, но не признает то, что Кришна присутствует в других вайшнавах, такой вайшнав является материалистичным вайшнавом, пракрита бхактой. And also recognizing the presence of Sri Krishna in the heart of all living beings. И он также не понимает, не признает того, что Кришна присутствует в сердцах всех живых существ. It is said that if one is doing a fire sacrifice, говорится, что если кто-то проводит огненное жертвоприношение яги, to worship the Supreme Lord, чтобы почтить Верховного Господа, but that one does not honor the Supreme Lord in the heart of every person you meet. Но при этом не почитает Господа в сердце каждого живого существа, с которым он встречается. Then, the offering oblations in the fire sacrifice is like offering ghee into ashes, as if there's no fire there. То такие подношения яги неэффективны. Это подобно тому, чтобы заливать ги в пепел, в золу. So Sri Chaitanya Mahaprabhu said, Dibe san dibe jane krishna adishtan. Amani na manadeya kirtanya sadami. One should chant, but one should keep in mind that it's necessary to respect every living entity, knowing that Krishna is in the heart of all beings. Поэтому Sri Chaitanya Mahaprabhu призывает всех вайшнавов с уважением относиться ко всем живым существам, понимая, что Кришна живет в их сердцах, и в таком настроении постоянно воспевать святые имена. So one who has developed faith in Krishna and in Guru, but does not properly respect other Vaishnavas and other living beings, he is called Prakrita Bhakta, materialistic devotee. И посему тот, который верит в Кришну в форме Божества и в своего Гуру Дева, но до сих пор не чувствует истинного почтения к живым существам, понимая, что Кришна живет в их сердцах, и не почитает должным образом других вайшнавов, такой преданный является материалистичным преданным. Actually, the neophyte devotee cannot be called Vaishnav. He is called Vaishnav Prai. Almost. Or like a Vaishnav. Поэтому технически такого неофита преданного не называют вайшнавом. Его называют вайшнава прай, почти вайшнав. Until one begins to see Krishna, he cannot be called vaishnava. After one has a spurti, a vision of Krishna, then he is vaishnava. Только тот, кто уже получил откровение о облике Кришны, видит Кришну, воистину считается вайшнавом. До этого это почти вайшнав. Я сатва будхи куну прейти рапи кей свади калатаришу бома иджади я тирфа будхи шарине на кайчит джанеша бигешу са ива гокара. In Srimad Bhagavatam, the difference between the Konishta Adhikari, the neophyte devotee,
And the Madhyam Adhikari, who's really entered into Vaishnavism, has been very poetically described. Шримад Бхагаватам поэтично объясняет, излагает разницу между Канишкой преданным, начинающим преданным, и Мадхьям Адхикари преданным, тот, кто уже действительно практикует бхакти. Yes, there are four types of the mamata, possessiveness. Существует четыре разновидности мамады, чувство обладания, чувство собственности. So the first possessiveness is to our physical body. Первая грубая форма мамады, она направлена на нашу, на наше тело. So yes, atma buddhi kunu paiti dar, okay? This body which is made of the three humors, mucus, bile and air. Тело, которое состоит из слизи, желчи и воздуха. One has atma buddhi. That means, think the buddhi means the consciousness that atma. This body made of mucus, bile, and air is myself. То есть человек обладает атма буддхи. По отношению к этой физической плоти он относится с маматой, чувством обладания, думает, это я и есть. So that is the first type of buddhi, awareness of the neophyte. То есть вот это первый вид мышления неофита. Ясатма буддхи куну пейти дат, okay? Свадхи калатралишу бома изади. The next one is called the Swabuddhi or Nija Buddhi. What is mine? Второе проявление мышления неофита — это Свабуддхи. Что является моим? So if someone is thinking, my wife, my husband, my house, my children, these belong to me, then this is called Swabuddhi or Nija Buddhi. What is mine? Свабуддхи или ниджа-буддхи – синоним – это то, что мое. Если человек считает свою супругу или супруга, свой дом, что-то, какую-то собственность, машину свою, вот это проявление такого менталитета. If you are staying, traveling somewhere, если вы путешествуете где-то, and you stay in one hotel room for one night, и на одну ночь вы останавливаетесь где-то в отеле. I visited Riga 20 years ago, just for one night. 20 лет тому назад я был в Риге и как раз провел ночь в отеле. So when you come into the hotel room, когда вы заселяетесь в свою комнату в отеле, then you don't think, I don't like this wallpaper. Вы не начинаете думать, не нравятся мне совершенно эти обои. Perhaps I should do some redecoration. Так, тут надо ремонт сейчас провести. And this carpet really needs to be changed. И ковер какой-то никудышный, надо его заменить. And the tables. И столы, что за столы они тут поставили? The taps in the shower. И кран плохо работает в душе. No, because you have no possessiveness for these things. You stay one night and leave. Вам такая идея в голову не придет, потому что вы не относитесь к этому месту как к своему собственному. Вы просто заночевали на ночь и утром покинете это место. So in the same way, this body that you have, this family, house, country, nation, everything. You are just staying for one life, very short time, and you have to go. Аналогичным образом надо относиться к своему телу, к своей семье, работе, там, дому своему, своей стране, потому что это все временно. Одну жизнь, как одну ночь провели в этой среде, и вам придется переместиться в другое место. So one should not have a swabuddhi, need a buddhi. These things are mine. Поэтому не надо чувство мамады направлять на вот эти объекты. Не надо думать, это все мое. And also, no need to renounce. Give up. Но при этом нет необходимости отрекаться от всего. Because you cannot renounce what is not yours. Потому что это большое отречение будет. Вы не можете отречься от того, что вам не принадлежит. If you stand outside a bank and say, I give up this $10 million. Если вы станете перед входом в банк и скажете громко, да я отказываюсь от этих $10 миллионов. What is this? It's not in your account. Но это все равно не на вашем счету эти деньги лежат. So that we know that he sattu bhakiyosu siddhita, those who are not to attach and not to renounce, they can easily become perfect in bhakti. Поэтому должен такой быть баланс. Не надо быть чрезмерно привязанным и не надо быть чрезмерно отреченным. Потому что вот это такая золотая середина, это идеальная ситуация для духовного развития своего бхакти. Anasakta shibhishanyata upayukita krishna samabanta samabande. Юкта вайраги учитель. Юкта вайраги.
Our consciousness is everything belongs to Krishna. Правильное умонастроение – это признавать то, что все принадлежит Кришне. Without being attached to anything, we utilize all things in Krishna's service. Поэтому, не привязываясь ни к чему, мы задействуем все в служении Кришне. So, Atma-buddhi, Nija-buddhi, then Ija-buddhi. Yes, Atma-buddhi, Kunupetida, Tuke, Swadit, Kalatashu, Boma, Ija-di. Ija means what is worshipable. Ija-buddhi, что является достойным поклонения? What is to be worshipped by me? Чему я должен поклоняться? So, Boma means earth. Boma – это земля. This land where I was born is worshipable for me. То есть мы думаем, наша родина это достойна моего почтения, вот эта земля, на которой я родился. In French they say Vive la France. Французы говорят Vive la France. In England they say Rule Britannia. В Англии говорят Rule Britannia, да правит Британия. In America they say God bless America. Американцы говорят Господь благослови Америку, но про других они забывают молитву. In Germany they say Deutschland über alles. В Германии точно über alles. What do you say in Latvia? В Латвии вы что говорите? God bless Latvia. God bless Latvia. So this is the love of the earth. То есть это любовь, направлена к земле, к Боме. This is the third type of materialistic consciousness, mamata, possessiveness for the ground you are born on. Третья разновидность менталитета неофита, иджа-буддхи, любовь к месту рождения. Then, яттирха-буддхи. What is a holy place? Тирха-буддхи, что является местом паломничества, святым местом? Яттирха-буддхи, шалине, means we think that the holy place, if I visit and take bath in the water of the Ganges, or the water of Yamuna, or the water of Radhakund, then now I have done Tirtha Yatra, my parakrama is successful. Неофит, отправляясь в паломничество, он думает, что достаточно мне посетить святую землю, там окропиться святой водой и окунуться в Гангу, в Радхакунду, тем самым я совершил паломничество. So these are four types of awareness or conceptions of the neophyte materialistic devotee who don't want to be there forever. Четыре разновидности изъянов в менталитете неофита, и желательно на этом уровне не задерживаться на всю жизнь. When do we progress? What is the sign, the symptom that we have progressed from the neophyte materialistic level to the actual standard of Vaishnavism to the level of the Madhyam Adhikari? Каковы симптомы того, что мы перерастаем этот низкий уровень духовного развития и переступаем уже на более высокую ступень истинного Вайшнава, Мадхьям уровень? The answer is... Ответ на это следующий. When we have these four types of a buddhi, awareness towards a pure Vaishnava. Как только эти четыре разновидности мамоты направлены на чистого Вайшнава. Yashatma buddhi. Who is my Atma? Who is my soul? Oh, this Vaishnava is my Atma. Как только мы начинаем верить в том, что наша истинная Атма, наша душа, это этот чистый Вайшнав. Who is my family? Когда мы думаем, кто моя истинная семья? This Vaishnava is my family. Этот Вайшнав, это моя семья. Who is to be worshipped? Кто Ija-buddhi. Ija-buddhi. Кто достоин почтения моего? Oh, the Vaishnava is to be worshipped. Чистый Вайшнав достоин почтения. And what is a Tirtha holy place? И поклонение. А что является местом паломничества, святым местом? Тирта. Wherever the pure Vaishnava goes, then that becomes a holy place. То место, где ступает стопа чистого Вайшнава, это место является Тиртхой, святым местом. And if one is going to Vrindavan, Navadvip, Jagannath Puri, then his visit to the holy place, the Tirtha Yatra, is not successful until one has the darshan and the seva of the pure Vaishnavas there. И тогда Мадхьям Вайшнава знает, что просто посещение Вриндавана или Джаганнатха Пури или Навадвип Дамы без слушания катхи из уст чистого Вайшнава, без выражения почтения местным саду, то такая парикрама, паломничество не является
плодородным, то есть это бесполезное занятие. When our Sri Chaitanya Mahaprabhu went from Navadvip to Gaya, когда наш Шри Чайтанья Махапрабху отправился из Навадвипа в Гаю, he visited the holy place. Он посетил это святое место. But he never considered that his visit was fruitful. Но он не считал, что на этом его посещение закончено успехом. Until he had the darshan of Srila Ishwarapuri. Только когда он наконец-то повстречал Ишварапури Пада в Гае. Prabhu kohe tirthyatra sapalyama yatakshana dekailam charane tuma. Mahaprabhu сказал. He said, oh, Srila Ishwarapuri Pad, my Tirtha Yatra, my visit to the holy place became successful the moment when I looked at your lotus feet. Mahaprabhu сказал, oh, Srila Ishwarapuri Pad, как только я узрел ваши лотосные стопы, то мое паломничество в Гае увенчалось успехом. So when our Shraddha, our faith, our Mamata, our possessiveness, our respect is going to pure Vaishnavas, then, at that time, it's considered one has gone beyond the materialistic platform, Kanishtha Adhikari, and entered into the standard of Vaishnavism and pure bhakti. Поэтому так можно и понаблюдать за собой, понять, я нахожусь на уровне Канишки, или я уже приближаюсь к уровню Мадья Вайшнава. Вот, распознать, куда направлена моя вера, моя любовь, моя привязанность, мое почтение, если они направлены, чувство обладания мама, это очень важно. Если они направлены на чистого вайшнава, значит мы двигаемся в правильном направлении. Therefore, if we want to progress away from the material platform, если мы хотим поскорее отдалиться от материального уровня, отстраниться от материи, essential to do the anushilanam, that means the cultivation. То очень важно совершать анушиланам, культивировать. Of the Jivan Charitra. Jivan Charitra. That means the biography, the life history, Jivan Charitra of pure Vaishnava. Нужно с интересом, любознательностью относиться к Jivan Charitra, то есть биографиям чистых вайшнавов, изучать жизни чистых вайшнавов. So what to speak of neophyte devotees? Those devotees who have gone through the stages of Adosada, Sadhu Sangha, Bhajana Kriya, Anartya Nivritya, and come to Nishtha, then they are very, very eager to do Anushilanam of Jivan Charitra. That means the cultivation in their life, hearing, chanting, remembering, and following the biographies of the great Vaishnava saints. Что говорить о необходимости и важности для Каништ, преданных изучать биографии чистых вайшнавов. Даже те вайшнавы, которые прошли этапы развития бхакти, Адо-Шрада, Саду-Санга, Баджана-Крия, Анартар-Ниврити, Ништа, достигли уже уровня Мадья Адикара, они с оживлением, радостью и величайшим интересом относятся к возможности узнать что-то из жизни чистого вайшнава. So try. Поэтому заставляйте себя, пытайтесь сделать это. In the association of pure devotees, hear and chant the lives of the great saints. Стремясь оказаться в саду санги, изучайте жизни чистых вайшнавов, святых в нашей традиции. How did they live? Узнавайте о том, как они жили. How did they pray? Как они молились? How did they chant? Как они воспевали? What were their vichara? That is, those things we discuss is achara, their behavior. And what is their vichara, their internal current of conception? То есть внешние составляющие поведения, achar, а также любопытствуйте, каков был их vichar, их концепции философские. Srila Nathanda Thakur said, Ichai gosai kori chana bandha. Six Goswamis of Vrindavan.
Мы знаем о наших великих шести госвами Вриндавана. Рупа Санатана. Рупа Санатана. Джива Госвами, Гопалпада Госвами. Джива Госвами, Гопалпада Госвами. Джива Госвами. Джива Госвами, Гопалпада. And two Raghunaths. И два Raghunatha. Raghunath Bhatta and Raghunath Das Goswami. Raghunath Das Goswami и Raghunath Bhatta Goswami. He's saying, Echai Kosai Kori Chanabandhan. If someone will offer prayers to them and bow down to their lotus feet. Там нас такой вот, если кто-то почтит шестерых Госвами, будет молиться и кланяться у их стоп. Then Javite Vignanash, all the obstacles in your spiritual life, they will be destroyed. Дорогие наши, что все препятствия в духовном развитии отступят, они будут разрушены. Who has some obstacles in their spiritual life? У кого есть проблемы в духовной жизни? So it's very difficult to destroy the obstacles in spiritual life. Вот эти проблемы решить очень сложно, убрать препятствия на пути духовного развития. If you have a very strong enthusiasm, то есть с энтузиазмом, рвением, interest, и интересом, to do the anushilanam of jivan charitra, to cultivate the life histories of the great saints like our six Goswamis, then from this you will see, then Jahoite Bhigna Nash, all your obstacles will be destroyed. Чем больше вы будете узнавать о жизни, о жизнях наших Госвами, чистых вайшнавов нашей традиции, вы почувствуете, что все проблемы начинают отступать. So it's good news. Это хорошие новости, не так? You have been thinking, I have so many obstacles, what can I do? Может, вы уже впали в депрессию, думаете, столько проблем у меня в духовной практике, не знаю, как с ними справиться. So now you can rejoice, because you know what to do. Теперь возрадуйтесь, потому что вы получили ответ на то, как бороться эффективным образом с этими проблемами. Javite Vignanash, Abhishtapuran, and your innermost heart's spiritual desires will all become fulfilled. И все ваши духовные амбиции, ваши духовные желания будут исполнены. So, you are very fortunate. Вы очень удачливы. And I am also very fortunate that today we will remember the lotus feet of one associate of Sri Chaitanya Mahaprabhu and see what lessons are there in his life. Потому что сегодня мы услышим о жизни одного из спутников Шри Чайтаньи Махапрабху и извлечем важные уроки для себя. I decided that I will speak of six Goswamis about Raghunath Bhatta Goswami. Я решил, что из шести Госвами я хотел бы сегодня рассказать о Рагхунате Бхатте Госвами. Because mainly we find that devotees know something about Rupa Goswami, Sarabhi Goswami, Jiva, but Raghunath Bhatta Goswami. Потому что большинство преданных знает что-то о Рупе Госвами, Падди, о Санатане Госвами, Падди, о Дживе Госвами, но не так много преданных знает что-то о Рагхунате Бхатте Госвами. So I'm inviting anyone, come, tell his life. Если кто-то из вас знает, вы можете выйти вперед и поведать что-нибудь о его жизни. Okay, so. So, he was born in about the year 1503. Родился в 1503 году. So let's just put that into some perspective. И давайте поставим эту дату в определенный исторический контекст. When was our Sri Chaitanya Mahaprabhu? Когда явился Sri Chaitanya Mahaprabhu родился? 1496. I think you know everything. Oh, I think they were quiet. 1486. 1486 году. 1486. And when did our Chaitanya Mahaprabhu take sannyas? Когда он принял саньясу? I give a clue. He was 24. Я подсказку вам дам. Ему было 24 года. Арифметика не желание. 1510. 1510. Yes. 1510. Good. You can do math. 1506 году. So 15. So you can see, Raghunath Bhatta was born in 1503. He was born during Mahaprabhu's Grihastha Lila. То время, пока Махапрабху являлся своей Грихастха Лилой в Навадвипе. He was not born in Навадвипе. No, Raghunath Bhatta Goswami не рождался. Махапрабху's Лила in Навадвипе. Yeah, I know what you said. So when our Sri Chaitanya Mahaprabhu
was a young Sanskrit scholar and Sanskrit teacher. Когда наш Чайтанья Махапрабху был юным учителем санскрита. During the time of his first marriage to Lakshmi Priya. Великим ученым. В то время, когда он был женат на первой своей супруге Лакшми Прии. At that time, our Nimai Pandit set off from Navadvip and went to East Bengal. Nimai Pandit отправился в восточный Бенгал. To a place on the bank of the Padma River. К одному месту, расположенному на берегу реки Падма. And he was teaching Sanskrit. И там он преподавал санскрит. So at that time, in that area, there was a very pious and intelligent Brahmin, whose name was Tapan Mishra. В той местности жил очень благочестивый, очень образованный, высокообразованный брахман, которого звали Тапан Мишра. And every day he was praying to God. Каждый день Тапан Мишра молился к Господу. And he was going to different scholars. Он посещал разных ученых. And he was asking them, what is the goal of life? И спрашивал у всех, в чем заключается смысл жизни. That is called sadhya, the goal. В чем заключается цель жизни, sadhya. And what is the method to attain the goal of life? So the method to attain sadhya, the goal, is called sadhana. Он спрашивал у всех, расскажите мне о цели жизни, о садхи и процессе, с помощью которого можно достичь эту цель, садхани. Try to become familiar with these two terms, садхя and садхана, the goal and the process to attain the goal. Вы должны быть знакомы с этими двумя терминами, они важны. То есть садхи — это цель жизни, садхана — процесс, посредством которого можно достичь садхи, цель. What is the садхя, the goal? В чем заключается садхи жизни? Prema. Krishna Prem. Yes. Love for Krishna. Krishna Prema является садхией жизни. Любовь к Кришне. If you are doing so many things, but your heart is not melting and becoming soft and overflowing with affection for Krishna, then what are you doing it for? То есть, если вы совершаете какую-то деятельность, но при этом сердце не становится мягче, и вы не испытываете любви к Кришне, то какой толк от вашей деятельности? So the sadhya, the goal of life, is the Krishna prema. Поэтому надо определиться и знать, что sadhya, цель жизни, это Кришна према, любовь к Кришне. And what is the sadhana? А какова sadhana? Shuddha. Shuddha bhakti. Shuddha bhakti, pure bhakti. Чистая бхакти является садханой. So Srila Rupa Goswami in Bhaktirasamrita Sindhu has explained the meaning of the definition of sadhana bhakti. Rupa Goswami в Bhaktirasamrita Sindhu дает определение садханы. He says, Kriti sadhya bhavat sadhya bhavasa sadhana vidha nitya siddhasya bhavasya prakatyam hridi sadhya. The meaning is, when the senses of this body and the mind are engaged in the angas of bhakti yoga, когда человек задействует свое тело, то есть чувства и свой ум в практике, составляющей бхакти йоги, for the specific purpose of attaining bhav, с определенной исключительной целью того, чтобы достичь бхаву, then that is called sadhana bhakti. То такая деятельность называется sadhana bhakti. At first, when you hear it, it may sound a little complicated. Изначально, когда вы, если вы услышите это определение впервые, это может показаться сложной идеей. But try to hear and you will understand. Но слушайте внимательно, и все станет очень понятно. Bhav means bhava, the ecstatic emotions. Это экстатические эмоции, which are present in the hearts of Krishna's eternal associates in Goloka Vrindavan. Bhava – это экстатические эмоции любви, которые живут в сердцах вечных спутников Кришны во Вриндаване. So sadhana bhakti means when we engage our senses and mind in hearing, chanting, remembering, serving and so on, all the activities of bhakti, for the specific purpose of receiving in our heart the manifestation of bhav, the ecstatic emotion of Krishna's nitya siddha eternal associates. Sadhana bhakti – это процесс, в котором мы задействуем
свои чувства, свой ум, свою деятельность, практикуя составляющие практики бхакти с определенной целью обрести вот такое трансцендентное настроение бхаву. So, because if by bhakti you generate or create something, by practicing you generate or create something. Если бы с помощью бхакти вы создавали что-то новое, then bhakti cannot be transcendental. То бхакти не было бы трансцендентным. Because that which is transcendental is eternal. Все трансцендентное вечно. So transcendental things are not created. Трансцендентное создание невозможно. So if bhakti is a feeling that you generate new. Поэтому если бы бхакти или бхава было чем-то новым чувством, которое вы сами в себе возрождаете или создаете, then whatever new emotion you generate will be material and temporary, and therefore it cannot be the goal of life. То есть, если бы вы создавали свои эмоции новые, то это не были бы трансцендентными эмоциями. So, Srila Rupa Goswami in the definition of bhakti, he said, ditya siddhasya bhavasya prakatyamriti sadhyata. The potentiality of the practice of sadhana bhakti is that the nitya siddha bhav, the ecstatic mood of the eternal associates, which is eternal and perfect with no beginning and end, prakatyam, should manifest in your heart. So what comes in our heart is not something new. It is something eternally perfect. But it comes for the first time into our. Поэтому Рупа Госвами под своих определениях, где он дает определение садханы бхакти, он объясняет очень четко, что вот эта практика садхана, это практика, которая несет в себе потенциаль того, что в нашем сердце проявятся те вечные, идеальные, трансцендентные эмоции любви, которые живут в сердцах вечных спутников Кришны. Understand? На Галоке Вриндаване. This is the first point. Это не ваши чувства, это их чувства, они идеальны, но они могут проявиться в вашем сердце. Okay, if it's not clear, then I can see from your eyes it's not clear. По взглядам из некоторых из вас видно, что это не совсем понятно. So we'll give another example from Acharyas that will make it very clear. Проиллюстрирую это примером наших Ачарий, который поможет вам это понять полностью. You know that various avatars come into this world. Вы знаете, что различные аватары приходят в этот мир? Like Lord Nishimadev, Lord Ramachandra, Lord Kurma, Varaha, Matsya, etc. Различные проявления, разные ипостаси Господа в форме аватара нисходят в этот мир. Those avatars are not born here. They already exist there. Эти аватары не рождаются тут, они не появляются тут изначально. Изначально они уже вечно существуют. Only from that spiritual world they descend and manifest in this world. Просто из духовного измерения они появляются тут и становятся видимыми. So in exactly the same way, avya bhuya mano brito brajanti tat surupatam swayam prakash rupa api bhasamana prakashyavat. In the same way as an avatar from the spiritual world appears here, so in the same way, the ecstatic emotion of Krishna's associates, like Nanda, like Yashoda, like the gopis of Vrindavan, like the cowherd boys, from one of them, their eternal mood will do an avatar and descend and appear in your heart. Identичным образом, подобно тому, как аватары Господа проявляются в этом мире, а вербуя, то таким же образом трансцендентные эмоции любви одного из спутников Кришны, из Враджа, будь это материнская любовь мамы Ишоды, или Нанда Махараджа, или романтическая любовь гопи Вриндавана, или дружеская любовь одного из пастушков, вот эта эмоция любви, а вербав, появляется в сердце. So, believe it or not, when you're doing your practice sadhana, that is what you are trying to attain. Понимаете это вы сейчас или нет, но по факту, когда вы совершаете садхана бхакти, это именно то, к чему вы стремитесь. To practice in such a way that the heart becomes a suitable patra, that means a receptacle to receive that eternally perfect love. То есть, что такое садхана? Садхана – это процесс очищения сердца, подготовки сердца стать сосудом, который может принять, вобрать в себя вот эту трансцендентную любовь. So, when a person understands that this is the actual definition of sadhana, daily practice. Когда человек начинает понимать, что это является определением садханы,
в повседневной практике своей, it has further very important implications. То тогда появляются и очень важные последствия этого понимания, этого определения. For example, например, let's say you wake up in the morning, например, вы просыпаетесь утром, and you do puja to Lord Jagannath, и вы начинаете проводить пуджу Господу Джаганнату. And then you read the pastimes of Sitaram and Hanuman. Потом вы читаете что-то о лилах Господа Рамачандры, Ситы и Ханумана. And then you have kirtan. Потом вы поете киртан. Namaste Narasimhaya. Затем вы поете киртан Господу Нарсимхе. Is it sadhana? Это будет садханой. Это считается вот такое поведение, такая практика садханы. I am not come here to entertain you, you also have to work. Я не пришел тут развлекать вас. Вы тоже должны думать и работать. Отвечайте. Yes, it's sadhana. No. No. Нет. Это садханой не является. It's not sadhana. And the reason is this. По следующей причине это не является садханой. There's no eternal associate who has a mood of devotion to three different Ishtadevs. Потому что нет такого вечного спутника, который обладает любовью и преданностью ко всем трем разным Ishtadevам. Hanuman only loves Ram. Hanuman любит только Раму. If Krishna will call him, he will not go. Если Кришна будет звать Ханумана, он не придет. Hanuman said, Shrinate, Janatinate, Abheda, Paramatmani, Tatapi, Mamasarvasa, Rama Kamalalochana. I know that Krishna and Rama are the same person, but I don't care, I only love Ram. Сам Хануман сказал, я знаю, прекрасно понимаю, что Кришна и Рама — это одна личность, но мне все равно, я люблю только Раму. Ram is my all in all. Рама — это все мое. So then another devotee, Lord Jagannath, is the Dwarkadish, Krishna in Dwarka. Кто такой Господь Джаганнат? Это Дваркадиш Кришна, Кришна, живущий в Двараке. Lord Nisimadev is in Vaikuntha. Господь Нарсимхадев живет на Вайкунте. So these are different forms of the Lord in different planets who are loved by different devotees. Совершенно разные ипостаси Господа, которые являются Иштадеватами, объектами поклонения для совершенно разных преданных. So the point is here that if we don't understand our sadhya, our goal. Идея тут в следующем. Если мы не понимаем, какова наша цель, садья. That is, if the goal is a nitya siddha bhava, the mood of an eternal associate, if we don't know which mood that is, then how will we be able to do a sadhana which is directed towards the attainment of that mood? То есть, как только мы начинаем понимать, что в соответствии с учениями Рупы Госвами Пада наша практика, садхана должна быть целенаправлена к тому, чтобы обрести определенное трансцендентное настроение, то нам сначала надо определиться, к какому трансцендентному настроению мы стремимся, какого спутника вечного Кришны настроения. Шри Чайтани Махапрабху to see Рай Рамананда. Чайтани Махапрабху спросил Рай Рамананду. Садья васту садан бина кео нахи пай, крипа кори кахарай павара упай. Oh, Рай Рамананда, I asked you, what is the sadhya, the goal of life? And you have taught me this. Now teach me the sadhana, how to get that particular goal. О, Рай Рамананда, я тебя уже спрашивал о том, что является садхьей, целью жизни, и ты милостиво пояснил мне садхью. Теперь я хочу узнать о садхане, о процессе, который приведет меня к этой садхье, к этой цели. It's like a buying a ticket. Это подобно тому, как купить билет себе. If you go to the travel agent. Если вы зайдете в турагентство, and say, give me a ticket to America. Скажите, я хочу купить билет в Америку. Then the travel agent said, which city you would like to go? Агент скажет, в какой город? Just give me a ticket to America, I'll decide later. Просто нет, просто дайте мне билет в Америку, позже решу. Cannot decide later. Нет, позже уже решить. You have to decide first what is your destination. Сначала надо определиться с точкой, в которую вы хотите направиться, то есть с городом. After that, you can get the ticket for that place. После этого вы уже можете приобрести билет. So in the same way. Аналогичным образом. If a devotee, they don't understand clearly what is their sadhya, what is the bhav they want to attain. Если преданный вообще не понимает, в чем заключается его садья, какой бхаве, какому настроению он стремится. Then even though it seems that their practice is sadhana. То внешне их повседневная практика может казаться садханой. But it is a sadhana abhas. Но это не садхана, это просто подобие садханы.
a semblance or shadow of real sadhana. So, sadhnoti sadhayati iti sadhu. A person who refines our conception of our sadhya, the goal of life. Та личность, которая шлифует наше понимание того, в чем заключается цель нашей жизни. And then, who refines our practice, our hearing and chanting and remembering in such a way that it's pointed directly towards the attainment of that goal. То есть та личность, которая отшлифовывает понимание наше понимание цели жизни и отшлифовывает и перенастраивает нашу практику на такой лад, чтобы практика была целенаправлена, вела нас к этой цели. So then, that person is called a sadhu. Такая личность называется садху. Sadhnoti, sadhayati, iti sadhu. The person who himself is doing sadhana and adjusts and refines the practice of others so they are doing not sadhana, but actual sadhana, that is called a sadhu. Sadhu – это тот, кто сам совершает sadhana и помогает другим отшлифовать, усовершенствовать свою sadhu. Сначала понимание цели, а потом уже саму sadhana для того, чтобы они тоже достигли эффективных результатов в духовном развитии. And when we associate with the sadhu. А когда мы общаемся с такой личностью, с садху, not like a mosquito just coming to suck blood. Не как комар, который тоже может сидеть на ноге вайшнава и сосать кровь из него. But in a very humble way. А истинно общаемся очень кротко. With respect. С уважением. And with a submissive heart. В таком настроении подчинения. Allowing the sadhu to mold us. Мы сдаемся саду, мы предоставляем ему полную свободу действия с собой, чтобы как пластилин стать его в его руках, чтобы он мог перелепить нас. That we adjust our life according to his instructions. С готовностью слушаем его наставления, готовы изменить свою жизнь. Then it is called sadhu sangha. Вот такое отношение к саду и такое взаимодействие с саду называется садху санга. Sam means samyak rupena, completely. Сам префикс означает самьяк рупена, то есть совершенным образом. Ga. Полностью сам, полностью. Ga means anugaman. To follow. Ga означает анугамана, следовать. So to completely follow means to follow outwardly and to follow inwardly by our conceptions and our bhavs, our spiritual aspirations. То есть истинное следование это когда мы следуем и внутри и внешне своим поведением и изменениями своей жизни и внутренним изменением своих концепций, своего мышления, своего видения. So then, that is called sadhu sangha. И вот такое общение называется садху санга. Sadhu. Sadhu. Who is doing sadhana and is adjusting us in such a way that our practice is going to our sadhya. Our goal is a sadhu. Sadhu это тот, кто сам совершает садхану и помогает нам поменяться таким образом, чтобы мы целенаправленно могли двигаться к своей цели, садхи. And when we, with respect and submission, sangha, completely follow, then it's called sangha. So these two words become sadhu sangha. И когда с уважением, почтением, внимательностью, готовностью во всем подчиняться, мы служим такому вайшнаву, следуем за ним, то это и есть садху санга. So Chaitanya Mahaprabhu said, sadhu sangha, sadhu sangha, sarva shastri kohe, lava matra sadhu sangha, sarva siddhi matra. All the scriptures are loudly declaring again and again, one must go to sadhu sangha. Mahaprabhu говорил, что все священные писания снова и снова превозносят значимость, необходимость sadhu sanghi. Krishna bhakti janma mul hoi sadhu sangha. Prema bhakti janmi teno puna mukhya anga. Mahaprabhu instructed Sanatana Goswami Pad that the cause of the janma, the birth of bhakti in our heart, the root cause is sadhu sangha. Читание Махапрабху в наставлениях Санатани Госвами объяснял, что корневая причина пробуждения бхакти в нашем сердце это садху санга. Prabhakti janme tam puna mukhya anga. And even when you attain Krishna praying, still sadhu sangha, association of more advanced devotees,
is still the main cause of progress in spiritual life. Садхусанга всегда первична, с самого начала она первична, и даже когда человек достигает уровня премы, общение с более возвышенными парикарами, спутниками Кришны, все равно служит толчком к продолжению роста любви, трансцендентной премы. We have been discussing sadhya, digo, and sadhana, how to achieve. То есть вот так мы обсуждаем садья, что является целью жизни и что является садханом, процессом, посредством которого мы можем достичь эту цель. If a person, by the inspiration of their spiritual master, they are want to become like Subhava, or Madhumanga, Arjuna Labhanga, Stoka Krishna, some cowherd boy. Если под влиянием своего духовного учителя преданный чувствует вдохновение и стремление служить Кришне в настроении друга, как это делает Субал, Шрида, Падумангал и другие пастушки Враджа, then the their sadhana will consist of hearing, chanting and remembering about the glories of Krishna's pastimes with those cowherds. То уместной садханой для такого преданного будет слушать главным образом Харикатху, Алила, Кришна и его друзьях-пастушков. То есть как они служат Кришне, как они любят Кришну. Wants to serve Radha and Krishna, following in the footsteps of a Braja Gopis. They will hear, chant and remember the glories of those pastimes. То тогда преданный, который стремится к настроению дружеской любви, должен слушать, повторять, памятовать о таких лилах. Тот, кто стремится служить Радхе и Кришне в настроении Враджа Гопи, в романтическом настроении он должен, главным образом должен слушать, повторять, памятовать лилы, связанные с Кришной Гопи. Then it will be actual sadhana. И тогда это будет действительно садханой. So, Tapan Mishra, come back to East Bengal, on the bank of the Padma River. Давайте вернемся обратно к тому месту, где жил Тапан Мишра в Восточном Бенгалии. He asked so many scholars this question, what is sadhya and sadhana, but no one could give him a clear answer. Обошел стольких ученых, стольких пандитов с этими вопросами, какова садья и как ее достичь, но никто не давал ему удовлетворяющих ответов. And he was so disturbed by this, that my life is passing, I don't know what I'm doing here, это where I'm going. Сильно удручало, он думал, и столько лет уже проходит так быстро, а я толком никуда не продвигаюсь духовно, что мне делать? He could not even sleep at night. У него уже даже началась бессонница по этому поводу, такого духовного отчаяния. And he was praying to God. Он постоянно молился Господу. Whoever God is. Он толком не знал, каков Бог, кто он, но он молился. And then he was awake the whole night, and just at the end of the night he fell asleep. И вот так одной ночью, всю ночь напролет он молился, и лишь к восходу солнца он заснул. And then he had a dream. И ему приснился сон. And in that dream he saw very beautiful divine form of a Brahman. В этом сне он увидел очень красивого брахмана, прямо божественно красивого. And that Brahman in the dream came to him and said, "Don't worry." Этот браман сказал ему во сне, ты не печалься. Be peaceful in your heart. Успокойся, укроти свое сердце. You should go to Nimai Pandit. Ты должен. And he will explain to you about the goal of life and how to attain it. Найди, обратись за помощью к Nimai Panditу. Он объяснит тебе все о цели жизни. Nimai Pandit is not a human being. Nimai Pandit не простой смертный. He is Naranarayan Rishi. Он сам Наранараян Риши. The Supreme Personality of Godhead Himself. Верховный Господь сам. Enjoying pastimes in a human-like form. Вкушающий трансцендентные лилы в облике человека. He is the creator of unlimited universes. Он творец бесчисленных вселенных. But don't tell this secret to anyone. Но не смей никому рассказывать об этом секрете. The secrets of the identity of Nimai Pandit. Это тайна. Is even hidden from the Vedas. Это тайна даже скрыта от самих Вед. If you tell anyone, если ты кому-то расскажешь, then you'll suffer birth after birth. То будешь страдать неописуемой жизни в жизнь. Then that divine form disappears. И вот этот божественный облик
исчез. And Tapan Mishra woke up. Tapan Mishra проснулся. And he began to weep. И расплакался. He was so happy. Finally, I will find out what is the goal of life and how to attain. Он так обрадовался этому сну, теперь он стал обнадежен, что действительно ему посчастливится узнать о садхе и садхане. So Nimai Pandit was actually getting ready to leave and return to Navadvipa, and all the people he had met, they were coming and giving so many gifts to him. К тому времени Нимай Пандит уже хотел отправиться обратно домой в Навадвипу и прощался со всеми людьми. То есть много людей пришло попрощаться с ним, принесли ему подарки. So Tapan Mishra came into that crowd of people and he fell on the ground and gave Dandavat Pranam to Nimai Pandit and then stood with folded hands. Tapan Mishra побежал туда, там где стояла эта толпа, он прошел через толпу и пал ниц перед читанием Махапрабху. He said, I am a very fallen and a worthless person. Он сказал, я чрезвычайно падший, никчемный человек. With your merciful glance, kindly deliver me from this world. Спасите меня из этого мира своим милостивым взором. I don't have any knowledge at all of what is the goal of life and how to attain it. Я ничего не знаю о том, что является целью, смыслом существования и как достичь эту цель. Please be merciful to me. Будь жальтесь надо мной. So then, Chaitanya Mahaprabhu, he said. И мой пандит ответил. The process to attain perfection. Процесс достижения совершенства. Is taught by the Supreme Lord Himself. Объяснен самим Верховным Господом. In Gita, Sri Krishna has said, "Paritra naya sadhunam, vinasya chaduskritam, dharma sangstapanataya, sambhavami yuge yuge." To annihilate the miscreants and deliver the devotees and to establish dharma, I appear in each yuga. Бхагавад-гите Шри Кришна объясняет, чтобы уничтожить злодеев и спасти преданных и восстановить праведность на земле, я прихожу на землю из века в век. Chaitanya Mahaprabhu said, at the time of Krishna's, when Krishna was a baby, Gaura-acharya came to do his nam samskar, name giving ceremony. Chaitanya Mahaprabhu рассказал Тапан-мишре, когда родился Кришна, Гарга-муни, великий астролог, пришел в дом Нанды Махараджа, чтобы составить гороскоп для Кришны. At that time, Гагачарья said, наречь его именем. Гагачарья said, Асанва настрая ясья, гната ну югам тану, шукло рактастата пита иданим Кришнатам гатаха. О, Нанда Махарадж, your son appears in four yugas, in four different colors. Гаргачарья сказал, о, Нанда Махарадж, ваш сын является в четырех югах, в четырех разных обликах, разного цвета. In Сатьюг, he is Тата Шукло, he is white. Сатьюг, он белого цвета. In Третьюг, he is red. Третьюг, он красный. Now, in this Yuga, Dwapara Yuga, he is black. Idanim Krishnatam Gata. В эту Двапара Югу он темного цвета. And in Kali Yuga, he is golden. В Кали Югу он будет золотого цвета. So Mahaprabhu said, only the Lord establishes what is the correct dharma in each age. И Май Пандит ответил Тапан-мишре, только Господь устанавливает, что является предписанием для определенного века Юга Дхармой. So then again, Mahaprabhu quoted a verse from Srimad Bhagavatam. Снова Махапрабху процитировал стих из Шримад Бхагаватам. Критея дьяйто вишном, яджато, третаян яджато мукай, дуапарай паричарьянам, калоутат хари киртанат. In Satya Yuga, the process of spiritual perfection was the silent meditation. Satya Yuga, беззвучная медитация была процессом для совершенства. In Третья Юга, the dharma, the process was the performance of yagya, sacrifices. В Третья Югу, Юга Дхармы были яги, огненные жертвоприношения. In the Двапара Юга, the process was archan, worshipping the deity in the temple. В Двапара Югу, Юга Дхармы была арчана, поклонение божествам в храме. But what is attained by all these dharmas in the previous ages is easily attained in this age of Kali, by Harinavam Sankirtan. Но все плоды, которые приносили эти процессы практики предыдущих веков, с легкостью можно достичь посредством Харинам Санкиртаны. So tomorrow evening, after the program will be at 3 tomorrow, so don't come at 6.
Завтра программа в 15:00. Помните об этом. Tomorrow, don't forget, tomorrow program is at 3. Не перепутайте. Завтра рано начинается программа в 15:00. And after the program, from here we'll be going сразу downtown. После программы мы отправимся в старый город. Oh, Харинам Санкиртана ки. Харинам Санкиртана. Everyone is coming? Вы все примете у себя. Yes, yes. We have the flags and the Panchatantra. Everything, we have about 4 or 5 mridangas now. Very good. So we'll have very beautiful Harinama Sankirtan. This is the yoga dharma by which everyone in the whole of Riga can become perfect. So then, Sri Chaitanya Mahaprabhu, he explained, Harinam, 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 Eva Kevalam, Klauna, Steva, Nasteva, Nasteva, Gatiranyata. In this age of Kali, there's no other way, there's no other way, there's no other way. Only chanting Harinam, Harinam, Harinam. Mahaprabhu объяснил после этого, что в этот век Кали нет иного пути, нет иного пути, нет иного пути, кроме Харинама. Харинама – это все в этот век. So Mahaprabhu said, Prabhu Bole Harinam. Prabhu Bole Harinam. He said, you should chant this Hare Krishna Maha Mantra. Mahaprabhu сказал, вы должны повторять эту Hare Krishna Maha Mantra. And he said that once you chant this name, Nirbanda, with a fixed number of rounds every day. И нужно повторять эти святые имена Нирбанда, определенное зафиксированное количество. Prabhu Kori Koi Lama E Maha Mantra Hiya Japa Giya Savi Koriya Nirbanda Hiya Hoite Sarva Siddhi Hoi Besava Savakshana Bol Iti Vidina Hiya Sajo Sadhana Tattva Jai Kichu Sakal Hari Nama Sankirtane Mili Besakal. Three instructions. Три наставления дал Шри Чайтанья Махапрабху Тапанбеши. First, Prabhu Kori Kori Lama E Maha Mantra Hiya Japa Giya Savi Koriya Nirbanda. Chant this Hare Krishna Maha Mantra. Воспевайте эту Hare Krishna Maha Mantra. Nirbanda. Nirbanda. Means fixed number, especially Nirbanda, he means 64 rounds. Nirbanda слово означает зафиксированное количество джапы, но в этом контексте на самом деле означает 64 круга джапы. Once Mahaprabhu was in Puri. Однажды Чайтанья Махапрабху был в Джаганатхапури. And some brahmins invited him, please come and take prasadam in my home. Брахманы стали приглашать его прийти на обед к ним в дом. Чайтанья Махапрабху said, I only eat in the house of a Лакшишвар. Махапрабху сказал, я буду кушать прасад только в доме Лакшишвары. So it means one who has 100,000 rupees. Лак это 100,000, то есть Лакшишвар тот, у кого есть 100,000 рупий. So in those days that was like a millionaire. Ну, в то время это было бы эквивалентов там миллионов. So then the Brahmana said, but we are poor Brahmanas, we are not millionaires. Will you not come to our house? Брахманы так растерялись, они были обескуражены, они сникли от отчаяния, они сказали, ну, таких миллионов у нас нет, вы что, не почтите просад в нашем доме? Чайтанья Махапрабху said, Prabhu Bole Jano Lakshishwara Bari Kali, Yai Pratidin Lakshanam Grahan Kari. Try to understand what I mean by Lakshishwara, millionaire. Тогда Махапрабху пояснил им, что он имел в виду. Он сказал, попытайтесь понять, что я имею в виду под Лакшишвара. That very wealthy, fortunate person who chants 100,000 names of Krishna every day. Он сказал, 64 rounds. Под словом Лакшишвара я имею в виду того чрезвычайно удачливого человека, который ежедневно повторяет 100,000 святых имен, то есть 64 круга джапы. I will only eat in that person's house. Я буду кушать только в доме такого человека. So then all the brahmanas in Puri they started chanting. Все брахманы увидели. 64 rounds, so Mahaprabhu would come to take количество джапы, потому что у них был такой incentive. Они думали, тогда Махапрабху придет ко мне в гости на обед, если я буду воспевать 64 круга в день. So Prabhu Bole Harinam E Maha Mantra Hiya Japa Giya Savi Koriya Nirbanda. Everyone chant 64 rounds every day. Каждый должен ежедневно повторять 64 круга. If you cannot do 64, do 16. Если не можете 64, повторяйте 16. But do it 4 times. Но 4 раза в день. That's all. Все, просто решим вопросом.
Once a devotee came to Parampujapad Srila Bhakti Pramod Puri Maharaj. Однажды преданный пришел к Пуджапад Бхакти Прамод Пури Махараджу. And asked, oh, Gurudev, Maharaj. He said, oh, Gurudev, how can I chant 64 rounds? Как мне воспевать 64 круга? He said, can you chant 16? Он спросил, ты 16 можешь воспевать? Said, yes. Он сказал, да. He said, do that 4 times. Он сказал, вот делай это 4 раза в день. So then, Mahaprabhu said to Tapan Mishra. Mahaprabhu сказал Tapan Mishra. Hiya hoite sarva siddhi hoi besama sarvakshanabho iti vidinahya. By this chanting, you will get all perfection in your life. И благодаря этому воспеванию ты обретешь совершенство жизни. So chant at every moment. Постоянно, непрерывно повторяй святые имена. There are no other rules and regulations. Just chant all the time. Просто все время воспевай. Нет никаких правил и предписаний. Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Not only japa. Не только джапа. He said to him, come together with your associates. Он сказал, собирайся вместе с друзьями. And loudly sing the holy names in Kirtan. Громко пой святые имена в Киртане. Садхьо садхана таттва джейкичу сокал харинама санкиртане милибе сокал. Whatever is there, whatever таттва, whatever truth or philosophy is there about sadhana practice and sadhya, the goal of life, all of this has been put inside Harinam Sankirtan. Она объяснила, вся философия, относимая к цели жизни и к садхе, и к садхане, вся эта философия, она помещена в Харинам Санкиртан. So then, Tapan Mishra, hearing this, he became very ecstatic. Услышав эти наставления, Tapan Mishra обрадовался. He said, oh, I'm going to leave my home and leave everyone and go with you. Он сказал, чудесно, я ухожу из дома, оставляю всех, и я пойду вслед за вами. But Nimai Pandit had another plan for Tapan Mishra. Но Nimai Pandit был другой план для Tapan Mishra. He told him, now go at once with your family to Varanasi, to Kashi in the north. Он сказал, нет. Я хочу, чтобы немедленно ты отправился вместе с семьей на север Варанаси. And later I will come there and explain everything Позже in detail. Я вас там найду в Варанаси и все подробно объясню. So then, Tapan Mishra gave pranam and Mahaprabhu left. И на этом они попрощались. Tapan Mishra поклонился Махапрабху, и Махапрабху покинул. Before leaving, Mahaprabhu embraced him. Попрощавшись, Махапрабху обнял Tapan Mishra. And by the touch of Chaitanya Mahaprabhu, Tapan Mishra's body became infused with bhakti shakti. И от прикосновения тела Chaitanya Махапрабху, тело Tapan Mishra наполнилось бхакти шакти тут же. And now he went to Kashi with his family. И вместе с семьей он отправился в Каши. And he was feeling intense separation. Ha Gauranga, Ha Gauranga. И постоянно горел в чувстве разлуки с Чайтаньей Махапрабху. Ha Gauranga, Ha Gauranga, где же ты? When will you come to my home? Когда же ты навестишь мой дом? So it was many years later. И много лет спустя. About 10 years later. Почти 10 лет прошло. That Chaitanya Mahaprabhu from Puri he went to Vrindavan. С момента их встречи и к тому времени Chaitanya Mahaprabhu покинул Джаганнатха Пури, отправился во Вриндаван. On the way back he was staying in Kashi. И уже возвращаясь, он остановился в Каши. And he stayed in the house of Kashi, of Chandrasekhar. Там он поселился, погостил в доме Чандрашейкара. So, he was staying in the house of Chandrasekhar, who was actually not a Brahmin. И он остановился погостить в доме Чандрашейкара, который по касте не был брахманом. He was a vaidya, doctor, was shooter, technically. Относился к касте шутер, он был доктором. And, but from there, every day he used to go to the house of Tapan Mishra
Because he was a Brahmin and he would take prasad in the house of Tapa. Он поселился в доме Чандрашекара, но ежедневно ходил принимать, почитать Махапрасад в доме Тапан Мишну, потому что тот был брахманом и готовил для Махапрабху. And there Mahaprabhu met Sanatana Goswami. И там Махапрабху повстречался с Санатаной Госвами. And instructed him in all detail for 2 months on the goal of life and how to attain. В течение 2 месяцев давал наставления Санатане Госвами о том, что является целью жизни, как достичь эту цель. And Tapan Mishra also heard it. Это предоставляло возможность Тапан Мишне все время слушать. In this way, Chaitanya Mahaprabhu Nimai Pandit fulfilled his promise to Tapan Mishra to explain. Этим самым Нимай Пандит Чайтанья Махапрабху исполнил свое обещание Тапан Мишре пояснить все детали. So at that time, Tapan Mishra by then he had a little boy. К тому времени у Тапан Мишры уже родился сын. Named Raghunath Bhattacharya. У него был маленький мальчик. And when Mahaprabhu used to come to his house every day for 2 months. И когда в течение 2 месяцев Махапрабху каждый день приходил в дом Тапан Мишры. After Mahaprabhu had taken prasadam, that boy used to come and clean the floor there. После того, как Махапрабху почитал прасад, мальчик подходил и убирал то место, на котором that boy used to Mahaprabhu used to give his remnants and he used to take directly Chaitanya Mahaprabhu's remnants. Махапрабху подкармливал остатками своей пищи Махапрасадам этого мальчика. And after prasadam, then you have to rest a little bit. После принятия пищи полагается отдохнуть немножко. So when Mahaprabhu was resting after prasadam, that boy Raghunath used to massage the lotus feet of Chaitanya Mahaprabhu. И когда Махапрабху ложился отдохнуть чуток после принятия прасада, маленький мальчик массировал стопы Чайтаньи Махапрабху. Mahaprabhu gave so much mercy to him. Махапрабху пролил столько милости на этого ребенка. So afterwards, when Mahaprabhu left. Позже, после того, как Махапрабху ушел из Каши, he returned to Puri. Махапрабху вернулся обратно в Джаганнатха Пури. And after some time, that young Раghunath, и позже этот мальчик подрос, actually lived in, at home for about 20, till he was about 28 years old. Он жил дома с родителями до 28 лет. So when he was about 24, когда ему было уже где-то 24, from Kashi, he set off to go to Jagannath Puri again to have a chance to meet with Chaitanya Mahaprabhu. Из Каши он отправился в сторону Джаганнатха Пури в надежде снова повидаться с Чайтаньей Махапрабху. So on the way, he met one very wealthy kayastha. По пути ему встретился очень богатый кайастха. His name was Ramdas Vishwas. Ramdas Vishwas. And he was a great scholar of Sanskrit. Он был великим ученым санскрита. He was very expert in poetics, especially the Kavya Prakash of Mamatacharya. Он был знатоком поэзии Kavya Prakash Mamatacharya. It's one of the main books about poetry. Kavya Prakash один из главных учебников Kavya поэзии в Индии. And also, he was very trusted by the Emperor of Bengal, Nawab Hussain Shah, and he had a high position in the government, in the Department of the Treasury. Он был доверенным лицом падишаха Nawab Hussain Shah и служил там в казначействе в его царстве. So he was wealthy. Он был богатым. He was powerful. Влиятельным. He was learned. Ученым. And he was influential in society. То есть занимал очень высокое социальное. And he was older, also quite older. Он был гораздо старше по возрасту. But on the way he met with Raghunath Bhatta. Но по пути он встретил Raghunatha Bhatta. He was ready. Ramdas Vishwas was ready to become renounced from the world. К тому времени Ramdas Vishwas хотел отречься от мира. And he wanted to become disentangled from his worldly life and go and have darshan of Lord Jagannath. То есть хотел расстаться со всем своей собственностью, со всем мирским, и хотел повидать Господа Джаганната. He had diksha in the Ramanandi Sampradaya. У него было духовное посвящение дикша в Сампрадае Рамананди. Perhaps some of you have seen in Vrindavan, there are persons, they have big white tilak with a red stripe here. They look like Sri Vaishnavas in the Sri Vaishnavas, but they are from the Ramanandi Sampradaya. Есть такая Сампрадая во Вриндаване, у них такие большие белые тилаки, как у Шри Сампрадая и Вайшнавов, но такая красненькая линия. Because the Sri Vaishnavas, they worship Lakshmi Narayan, and this is one branch coming off, and they worship Sitaram. Ответвление от Шри Сампрадаи, которое поклоняется Лакшми Нарайане, а Рамананди поклоняется Сити и Раму. So,
When this Ramdas Vishwas saw Raghunath, he is a Brahmin. И когда Рамдас Вишвас увидел юного Рагунатха, он подумал: "О, вот это брахман. I should serve him. Надо позаботиться о нем." I'll carry his luggage, and he picked up and put his luggage on his head. И он вызвался служить Рагунат Бати, Госвами, что он поставил его сундук с чемоданом на голову, хотел нести. Рагунат Бати, you are a very learned and powerful person. You shouldn't serve me like this. Рагунат Бата смутился, сказал: "Я не могу принимать служение от вас, вы возвышенная личность." So then, Kayastha, I am Sudra. My life becomes successful. It's my duty to serve the Brahmanas. Если я послужу брахману, в чем заключается долг моей жизни, то моя жизнь увенчается успехом. And I feel great joy in my heart when I serve the Brahmanas. И вообще это доставляет мне огромную радость, когда я служу брахманам. When Raghunath Bhatta was resting. Когда Рагунат Бата отдыхал, he used to come and massage his feet. Рамдас Вишвас приходил и массировал ему стопы. But Рагунат Бата he didn't like. Но Рагунат Бате было неловко. But he could not stop him. Но Рамдас Вишвас был неостановимо в своем умении служить. Gradually, Raghunath Bhatta Goswami arrived in Jagannath Puri. Постепенно со временем они прибыли в Джаганнатха Пури. So then, when he came there, he gave dandavat pranam to Chaitanya Mahaprabhu. И когда Рагунат Дас, когда Рагунат Бхатта разыскал Чайтанья Махапрабху, он поклонился ему. Махапрабху said, "Oh, this boy grew up. This boy of Tapanesha from Kashi. Now he grew up. He's 24." Махапрабху удивился, насколько повзрослел сынишка Тапанмишра, что ему уже 24. Oh, and with so much love, so much emotion, Chaitanya Mahaprabhu embraced him. И с любовью, такой лаской, Чайтанья Махапрабху крепко обнял Рагунат Бхатта. And he asked, "How is Tapanmishra? How is Chandrasekhar?" Стал расспрашивать о Тапанмишре, о Чандрашекаре. Did you go and see Lord Jagannath before the darshan is closed? Он говорит, давай поговорим позже. Торопись, беги сразу в храм посмотреть на даршан Господа Джаганнатха. He made him have darshan of Lord Jagannath. То есть он сказал, давай, немедленно иди получи даршан. And then come back and made him take prasad together. Потом стал кормить его прасадом. And he organized, Mahaprabhu personally organized where he would stay. И Махапрабху позаботился о месте для ночлега для Рагунатха. Introduced him. Mahaprabhu introduced him to meet for the first time Swarup Damodara Goswami. И Махапрабху лично представил Рагунатха Бхатта Swarup Damodara. It's very significant. Это очень важно. Who is Swarup Damodara Goswami? Кто такой Swarup Damodara? The incarnation of Lalita Sakhi. Incarnация Lalita Sakhi. So if someone wants to serve Radha and Krishna without Lalita Sakhi, her permission, her mercy, no one can serve Radharani. Никто не может приблизиться к Радхарани, к служению Радхе и Кришне без дозволения Лалиты Сакхи. To speak of anyone in this, even Krishna cannot meet with Radharani without Lalita Sakhi's permission. Не то, что никакой смертный, никакой преданный, никакой там даже парикар, даже Кришна не осмеливается приблизиться к Радхарани без позволения Лалиты Сакхи. What to speak of Krishna meeting Radharani? Even Radharani herself cannot meet with Krishna without getting permission first from Him. Даже Радика не может пойти встретиться с Кришной, не получив позволение от Лалиты. So now that very Lalita has appeared in this world in the form of Swarup Damodara Goswami, and Mahaprabhu introduced the young Raghunath to him. Та самая Лалита Сайки, подруга Шримати Радхарани, гора лилии, проявилась в облике Swarup Damodara. И сейчас Чайтанья Махапрабху представил Swarup Damodara юного Рагунат Бхатте. So Mahaprabhu gave his remnant to Raghunath Bhatta. Махапрабху угостил остатками своего прасада Рагунат Бхатту. But he didn't give such mercy to Рамдас Вишвас. Но такой милости он не отделил Рамдас Вишваса. Why? Почему? Mahaprabhu could see into his heart. Что Махапрабху видел прямо в сердце. There are many persons in the Рамананди Сампрадая. Есть много представителей Рамананди Сампрадая. They're chanting Raghupati Raghava Rajaram Patita Pavana Sitaram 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 Lakshman Hanuman. And Hanuman Chalisa and so many chants. Воспевает, прославляет Ситу, Рама, Лакшмана, Ханумана, поют Хануман Чалису. They look like devotees. Они внешне выглядят как преданные. But many of them are mumukshu.
то многие из них являются мукшу. That means they want mukti liberation. Они стремятся к мукти, к освобождению. They're not serving the Lord to please the Lord. They're serving the Lord for their own liberation. Они не служат Господу ради самого служения Господа, а служат с целью получить освобождение, мукти. Not only that. И не только это. But also, he was very proud of his Sanskrit scholarship and knowledge of the Kavyaprakash poetics. Mahaprabhu сразу почувствовал, что Рамдас Вишвас горделив, что он гордится своими познаниями санскрита, кавьи, поэзии. So, Mahaprabhu gave some mercy to him because he had served Raghunath Bhatta. Так как он But not so much because he could see in his heart his motivation. His sadhya was mukti, liberation, and he was proud. То есть Махапрабху был милостив по отношению к нему, потому что тот служил Рагунат Бхатте в течение путешествия, но Махапрабху не проявлял особого благоволения к нему, потому что он знал, что его цель, садья, это мукти. Give up all desire for liberation. То есть избавьтесь от всех желаний освобождения. I want to go back to Krishna in this life. Вот я хочу в этой жизни вернуться к Кришне. I don't want another life. Не хочу снова рождаться. No. This is desire for liberation. Нет, это все равно является таким искаженным желанием освобождения. We want only prema. Мы хотим прему. If that prema comes here or there or wherever, but if the prema is the goal. Неважно, мы найдем прему в этой жизни, в следующей жизни, в каком-то в другом месте, где бы мы ее ни нашли, это наша цель. And included in that prayer, one day we will attain the eternal direct service of Krishna. То есть надбавку к премии мы получим возможность непосредственного служения Кришне. When Krishna sees fit. Когда Кришна посчитает. Бабу said, Mama Janmani, Janmani Srei, Bhavadat Bhakti Vati Krita. My Lord, birth after birth, all I want is that this pure devotion will be rising in my heart spontaneously. Махапрабху выражает эту готовность преданного сердца служить Господу из жизни в жизнь. Пусть из жизни в жизнь мое сердце будет наполнено преданным служением. Don't desire any kind of personal or impersonal liberation, only desire prema. Поэтому четко поставьте свою цель, что вы стремитесь к преме. А никакое мукти, безличностное, личное мукти, освобождение вас не должно интересовать и привлекать. Know that Chaitanya Mahaprabhu's mercy will not go to those who are proud. И знаете, что милость Махапрабху будет избегать горделивых. Kripa kripa na anugamini. The mercy always follows those who consider themselves to be kripana, very worthless. Kripa kripani, kripa na anugami. То есть милость всегда идет вслед за теми, кто считает себя недостойным. So then, Raghunath, he stayed with Chaitanya Mahaprabhu in Jagannath Puri for 8 months. И в течение 8 месяцев Рагунат Бхатта жил с Чайтанья Махапрабху в Пури. And then Mahaprabhu told him, go back to Kashi and serve your parents. После этого Махапрабху сказал ему, возвращайся домой и заботься о своих родителях. Служи им. But don't get married. Но не женись. Was specific instruction to Raghunath Bhatta. То есть четко у нас инструкция была от Махапрабху. Не женись. Но. Srila Prabhupada said, all the ladies in the movement should be married and all the men should be brahmacharis. Srila Prabhupada говорил, что в обществе сознания Кришны все женщины должны быть замужем, а все мужчины должны оставаться брахмачари. So. Raghunath Das, then he was 24 years old, from Puri he went back to Kashi and served his father and mother. Будучи 24 лет от роду, Рагунат Бхатта вернулся из Джаганната Пури обратно домой в Каши и ухаживал за родителями. And then, after 4 years, they passed away. Через 4 года мама и папа покинули этот мир. And after they passed away, again, Raghunath Bhatta Goswami came to Jagannath Puri. И после их ухода Рагунат Бхатта вернулся в Джаганнатха Пури. Mahaprabhu had told him, when you go to Kashi, find a Vaishnava and study Srimad Bhagavatam under his guidance. Махапрабху до этого сказал ему, когда ты вернешься в Каши, найди Вайшнава там, изучай Шримад Бхагаватам под его руководством. Srimad Bhagavatam is very integral to the mission of Chaitanya Mahaprabhu. Srimad Bhagavatam это неотъемлемая часть миссии Шри Чайтаньи Махапрабху. Кришна Бхагавата Сварупа Сри Бхагавата
Kartaveda Shastravaiti Paramahatva. Out of all the Vedic scriptures, Srimad Bhagavatam is supreme. Из всех ведических священных писаний Шримад Бхагаватам занимает первое место. And it is directly Rasa Surup, the embodiment of all Rasa, see Krishna himself. Он не отличен от Кришны, это Раса, самый есть Раса Сварупа Шри Кришна. So in those 4 years, Raghunath Bhatta became very expert in Srimad Bhagavatam. И за эти 4 года Раганат Бхатта успел досконально изучить Шримад Бхагаватам. Джаха Бхагаватта Падла Вайшнавера Стане. But if you want to understand Srimad Bhagavatam, you must sit at the feet of a pure Vaishnava who has realization and listen. Otherwise, you'll never understand Srimad Bhagavatam. Чтобы постичь Шримад Бхагаватам, необходимо сесть в лотосных стоп чистого Вайшнавы и внимательно внимать его объяснениям Шримад Бхагаватам. Иначе Шримад Бхагаватам останется закрытым для нас. So Raghunath Bhatta Goswami now at age now 28 he came to Puri. И теперь уже в возрасте 28 лет Раганат Бхатта вернулся обратно в Пури. And again he stayed for the 8 months in the association of Chaitanya Mahaprabhu and Swarup Damodar. И снова провел 8 месяцев, общаясь с Чайтаньей Махапрабху, Сварупом Дамодаром и другими вайшнавами. And then Mahaprabhu told him, go to Vrindavan and be under the guidance of Rupa and Sanatana Goswami. А затем Махапрабху повелел ему, теперь отправляйся во Вриндаван и служи там под руководством Рупы и Санатаны Госвами. Continue to study Srimad Bhagavatam. Продолжай изучать Шримад Бхагаватам. And speak Srimad Bhagavatam. Рассказывай Шримад Бхагаватам. And continuously chant the holy name. И непрерывно повторяй святые имена. And very soon, see Krishna will give mercy to you. И очень скоро Шри Кришна прольет свою милость на тебя. These were the direct words of Chaitanya Mahaprabhu. Это были слова, цитаты самих слов Чайтаньи Махапрабху Раганат Бхатте. So on that day, some devotees had given Chaitanya Mahaprabhu a garland of tulsi leaves, which was 10 feet long. It was Lord Jagannath's Mahaprasadam garland. В тот день кто-то из преданных подарил Чайтанье Махапрабху Махапрасадную гирлянду от Господа Джаганната, там сколько там 8 метров или там 6 метров длиной, это гирлянда из туласи была. So, Chaitanya Mahaprabhu gave that 10-foot-long garland that he had, Lord Jagannath had worn, Mahaprabhu had worn, and he gave that now to Raghunath. То есть 4-метровая гирлянда. И вначале преданные одели эту гирлянду на Чайтанье Махапрабху, Махапрабху подарил эту гирлянду Раганат Бхатте Госвами. То есть вначале Господь Джаганнатху поносил гирлянду, потом Чайтанье Махапрабху, после этого гирлянда досталась Раганат Бхатте. And Mahaprabhu gave his own tulsimala. Махапрабху снял с себя туласи, одну кантималу, туласималу и подарил Раганат Бхатте. And some tambul. И тамбул. Махапрасад of Lord Jagannath. Махапрасад Господа Джаганната. Which tambul usually has some intoxicating elements in it, but this did not have any intoxicants. Обычно в тамбуле присутствует там этот как пан, этот орех бетеля, это считается. Was caffeine free. Там без кофеина, то есть это была чистая версия, без дозволенная регулирующими принципами для вайшнав, такая тамбула была. And Sri Chaitanya Mahaprabhu also gave to Raghunath Bhatta Goswami his own Srimad Bhagavatam. Из подарок Чайтанья Махапрабху подарил Раганат Бхатте Госвами свою копию Шримад Бхагаватам. So then Raghunath Bhatta Goswami came to Vrindavan. И с этими дарами Раганат Бхатта Госвами отправился во Вриндаван. Who has been to the Гади of Раганат Бхатта Госвами? Кто был в Гади Раганата Бхатта Госвами? Okay. The Гади of Раганат Бхатта? No. Вы не были? Who has been? Кто был? 2, 3, only few. Только несколько. Please come to Vrindavan. Пожалуйста, приезжайте во Вриндаван. На Картику. I will take you there. Я приведу вас. And you will see Chaitanya Mahaprabhu's Kantimala is there. И вы увидите, Кантимала Махапрабху хранится там. He is the and Jagannath's remnant, Tosimala is there. Малу хранят там. And also Mahaprabhu's Srimad Bhagavatam is there. И Srimad Bhagavatam Chaitanya Mahaprabhu тоже хранится там в этом. And the Tambul also. И там было. He didn't eat it. Он не съел эту тамбулу. So everything is there today. Все эти трансцендентные дары по сей день хранятся в этом храме. So when Raghunath arrived in Vrindavan, когда Раганат Бхатта прибыл во Вриндаван, he very strictly followed Chaitanya Mahaprabhu's instructions. Очень строго придерживался наставлений, полученных от Шри Чайтаньи Махапрабху. And he used to speak Srimad Bhagavatam every day. Каждый день он рассказывал Шримад Бхагаватам. And
used to sing each verse of Srimad Bhagavatam in 3 or 4 different ragas. И он переспел Шримад Бхагаватам на распев под разные мелодии, на разные раги накладывал слова стихи Шримад Бхагаватам. Even so many people used to come and listen to him. Even Rupa Goswami and Sanatana Goswami, all the Goswamis used to come and listen to him recite and explain Srimad Bhagavatam. Очень много вайшнавов приходили послушать повествование Шримад Бхагаватам из уст Рагуната Бхатта. Даже Рупа, Санат часто приходили и вкушали нектар. Малибам виботи бхавангаритам нрисамсарам Санчарасавишем тавапарамулам Бхактаваджасья дураваграмачаджасман Девойатари курушо бхаджате мамокшум Ядпатрапатрасуридаманубриттиранга Стринам свадхарма итти дхарма видатвайуктам Падеша падей твоише Престо баван стану бритам кила бандуратма. The verses of Venu Geet, Pranay Geet, Gopi Geet, Yugal Geet. Стихи из Веду Гиты, Пранай Гиты, Югал Гиты, Гопи Гиты, Брамар Гиты. He used to sing so sweetly and explain in such a beautiful way. Так красиво, под эти разные раги, на распев, он рассказывал эти стихи, объяснял. How much rasa is there? Сколько расы кроется в Шримад Бхагаватам? In one verse of Шримад Бхагаватам. В каждом стихе Шримад Бхагаватам. Who can realize it? Кто может осмыслить этот нектар? When Rupa Goswami and all the Goswamis were listening to it. Однажды, когда Рупа Госвами и все Госвами слушали Рагунат Бхатту Госвами, Джива Госвами was crying. Джива Госвами просто заливался слезами. Санатан Госвами was trembling. Санатан Госвами дрожал. All the devotees were crying. Все преданные рыдали. But Rupa Goswami was completely still. Rupa Goswami сидел без всяких эмоций, без всякого выражения на лице. No emotion at all. Совершенно никаких эмоций не отражалось, не двигался даже. And the devotees thought, this is strange. Преданные подумали, что-то странно, так он реагирует. Rupa Goswami is the most advanced devotee. Он самый расичный вайшнав среди нас. Why is it that he's not showing any emotion? Как так получилось, что он совершенно не выражает никаких сатвика-бав, никаких реакций эмоциональных? In fact, he's not even blinking. Даже не моргает, сидит. They got a bit closer. Они подошли чуть, передвинулись поближе к нему. Actually, he's not even breathing. Ну, потому что он даже не дышит. So then one devotee checked, let's see if he's breathing or not. Преданный перепугался, думает, что же он выдернул нитку из своей одежды. Pulled a piece of cotton out of his dhoti. Оторвал кусок нитки. So there's a word, yesterday we were discussing how the yogis, they stopped their prana. Вчера мы слышали о истории йоги, который остановил свою прану. So there's a method how to test whether the prana stopped or not. You have to hold a piece of cotton 12 fingers away from the nose. То есть есть способ проверить, остановилась прана полностью или нет. На расстоянии 12 пальцев от носа держать там хлопок или какую-то ватку. And then you slowly bring it closer. И приближать постепенно к носу. And you can detect whether there's any slight movement of prana or not. И по движению нитки можно понять, есть там прана или нет. So one devotee took a piece of cotton. Преданный схватил нитку. And came up in front of Rupa Goswami. Приблизился к Рупе Госвами. And as he brought his finger close to his nose. Медленно подводил пальцы к носу Рупа Госвами. Ouch! И вдруг закричал, выронив нитку. His fingers were burned. Пальцы, обжег себе пальцы. A blister came on his finger. Тут же такой пузырь, волдырь появился. Because just the slight breath of Rupa Goswami was so hot. Только один выдох Рупа Госвами был настолько
настолько горячим. Because in his heart there was a blazing fire of separation from the service of Radha and Krishna. Потому что в это время в его сердце бушевал пожар чувства разлуки с Радхой и Кришной. Rupa Goswami is Rupa Manjari. Потому что Rupa Goswami это Rupa Manjari. If you hear Srimad Bhagavatam, Gopi Gita, Yugal Gita, Pranay Gita, separation moods of Radharani, then Rupa Manjari will be in a fire. То есть, если, так как он слушает эти гопи-гиту, пранагиту, описывающие чувства разлуки Шримати Радики, то, конечно же, ее самая приближенная служанка Рупа Манджари будет тоже чувствовать этот пожар в своем сердце. But it was not shown on the outside. Но внешне он, это было скрыто от всех, это было не видно никому. Why? Because his heart is gambhir, extremely deep and inscrutable. Потому что сердце очень-очень глубокое, как океан, и поэтому эти эмоции остаются невидимыми, непостижимыми. If you have a cup of water, если у вас чашка с водой, and you put a goldfish in there, и туда золотую рыбку закинете в воду, splash around and splash the water out of the cup. Он начнет плескаться, и вода будет выплескиваться из чашки. But even a whale cannot make the ocean overflow. Но даже огромный кит не может заставить океан выйти из берегов. So a small emotion in a small heart will make some outer symptoms. Поэтому маленькая эмоция в маленьком сердце, она станет очевидной во внешних симптомах. But a very big emotion in the heart of Rupa Goswami, because his heart is deep like the ocean, but outwardly there is no manifestation. Но даже огромнейшая эмоция остается незаметной в сердце Рупа Госвами, так как его сердце больше океана. So many years later, много лет спустя, when Srinivasacharya came to the Gadi, the place of Raghunath Bhatta Goswami, когда Шринивасачарья прибыл в Гади Рагхунатха Бхатта Госвами, he was crying and crying. Он плакал и плакал безостановочно. He said, "Alas!" Он сокрушался. There are no words to describe how sweet is the Srimad Bhagavat Katha of Raghunath Bhatta Goswami. Он плакал и восхищался, он говорит, нет слов, чтобы описать сладость Шримад Бхагаватам Катхи Рагхунатха Бхатта Госвами. When he was explaining philosophy, когда Рагхунатха Бхатта объяснял философию, сиддханту, Брихаспати, the guru of the demigods in heaven, used to come and listen and learn so much. Брихаспати, учитель полубогов с райских планет, спускался, чтобы поучиться чему-то новому у Рагхунатха Бхатты. And when he used to describe the rasa, the sweet pastimes of Krishna, Srila Vyasadeva, who wrote Srimad Bhagavatam, he used to personally come to listen to hear the explanation of Raghunatha Bhatta. А когда он описывал, пояснял сладкие лилы расы Кришны, и гопи, то сам Вьясадев, автор Шримад Бхагаватам, он проявлялся, чтобы послушать нектар расы. So what nectar is there in Srimad Bhagavatam? Сколько нектара скрывается в Шримад Бхагаватам? One has to experience it. To believe it even. И чтобы поверить в этот нектар, надо его испытать. For example, after the Rasa Lila has taken place, после того, как состоялась Раса Лила, gopis returned to their homes. Гопи вернулись к себе домой. So before Rasa Lila, gopis felt so much separation from Krishna. But now they had met with him very intimately, and their hearts had melted, and they experienced a deep oneness of praying with Krishna. Now their separation was intolerable. Даже задолго до Раса Лилы гопи постоянно находились во внутреннем беспокойстве, потому что их терзали чувства любви к Кришне, и для них невыносимо было быть в разлуке с ним. Но теперь, после Раса Лилы, после того, как состоялась такая близкая, интимная встреча с Кришной, и их сердца слились с его сердцем и стали одним целым, после этого жизнь стала совершенно невыносимой для них. In the morning time, see, Krishna comes out from the village of Nandagaon. Утром Кришна выходит за деревню Нандагаон. And goes into the fields with his friends and with the cows. И уходит на пастбище вместе с коровами и друзьями. And it's like a great festival. Для него это праздник. All the boys are singing. Мальчики поют. Krishna Govinda, Govinda. Oh,
And very happily, Krishna is taking his flute and begins to play. Радостно Кришна подносит свою флейту к устам и начинает играть на ней. And Braja Gopis are left behind in their homes. А Браджа Гопи, они находятся у себя дома. They cannot physically go with him. Они не могут физически следовать за Кришной. But their hearts are going with him. Но их сердца покидают и бегут вслед за Кришной. They cannot see him with their eyes. Глазами Гопи больше не видят Кришну. But by Bhavanetra, the eyes of Bhav, ecstatic love. Глазами любви и Бхава Нетра they can see what Krishna's doing. Они продолжают наблюдать за Кришной, видят, and gopis are talking to each other. Чем он занимается, и гопи обсуждают это между собой. One gopi saying, oh, Sakhi, одна гопи говорит своей подруге, подруга, when Krishna plays his flute, когда Кришна играет на флейте, he is very graceful. Он очень грациозен. He puts his left cheek on his left shoulder. Он облокачивается левой щекой на свое левое плечо. Опирается. And he moves his eyebrows. Опирается левой щекой об левое плечо и двигает бровями. Why? Почему? To signal to his friends. Чтобы дать сигнал своим друзьям. Listen to this. Вы послушайте, вот что я сейчас сыграю. You never heard this raga before. Вы такой раги в жизни не слышали. Adrapitavim, and he offers the nectar of his lips to his flute. И он наполняет нектаром своих уст дырочки в своей флейте. Why is Gopi saying Adrapita, nectar of his lips? Почему Гопи говорят нектаром его уст? Oh, now the feeling is coming out. То есть проговорились уже, чувства проскользнули, трудно скрывать. How do gopis know that there's nectar in Krishna's lips? Откуда они знают, что у него в устах нектар кроется? Because previous night was Rasalila. Потому что предыдущей ночью они танцевали с ним на Расалиле. So though they're trying to hide their feelings, oh, now it came out. Adanamrita. То есть они пытаются скрывать свои чувства, а тут уже проскальзывают эти эмоции. Они использовали слово адарамрита. Керкун кашикушибай прити мадупан рахима рокидар роки джана сакала джахан. There's a poem that says there are seven things that you cannot hide. Есть стих, который описывает шесть вещей, которые невозможно сикшуса. Семь вещей, которые невозможно скрыть. Кер means if there's a person and you have so much, you have some affection for them. Если вам кто-то сильно нравится, but you're pretending that you don't. Если вы благоволите кому-то, но притворяетесь изо всех сил, что этот человек вам безразличен. But anyway, you do something which will reveal that you have such care. Непременно вы своим каким-то поступком или действием дадите понять, что этот человек интересует вас. The detective will be watching you. Если сыщик, детектив будет следить за вами. He's very clever, like Sherlock Holmes. Ну, кто-то, как Шерлок Холмс, такой хороший детектив. Then he'll detect, ah! Он догадается, ага. You have some affection for this. Вот, этот нравится то или там. Кер-кун, каси-куси. Кун means blood. Кун — это кровь. If you kill someone, если вы убьете кого-то, then one day you'll be found out. То рано или поздно вас найдут. It always happens. 10 years later, 20 years later, 50 years later, they always find out. 15-20 лет проходит, все равно находят преступника. Керкун каси. Каси. Каси means the cough. Кашель. Very often it happens that someone, some politician, they have a bad cough, but they want to pretend they're very healthy. Часто какого-то политика заболевает, and then they и притворяется, что он какой-то больной политик, он притворяется здоровым, дает речь и начинает закашливать. So if you have a cough, it will come out. То есть кашель тоже даст о себе знать. Куши. Куши. Happiness. Радость. If something happened that really made you happy, если что-то случилось, что сильно порадовало вас, then you will not be able to hide. You try to be serious. Вы даже будете изо всех сил стараться выглядеть очень серьезно. But people will see your eyes. Люди в глазах увидят, уловят эту радость вашу. Керкун каси куси вайр. Вайр means if you have enmity or envy towards someone. А также враждебность по отношению к кому-то. You try to be very nice to them. Вы можете внешне вести себя очень вежливо.
But somehow or other, if you have envy, your heart will come out. Но если враждебность, злость по отношению к этому человеку присутствует в сердце, она тоже выплеснется со временем. Someone may come and say, "Oh, this person is so successful." Кто-то подойдет к вам и начнет прославлять этого человека. They won a gold medal. Он такой успешный, золотую медаль победил. You say, "Yes, how wonderful." А вы скажете, да, чудесно. If fire, that is enmity, enmity, it will come out somehow. То есть эта враждебность все равно проскользнет. Kerkun kasi kushi by pretty. Pretty means if you are in love with someone. Pretty, влюбленность. Cannot hide it. Влюбленность невозможно скрыть. Someone will notice. Кто-то тут же заприметит. Kerkun kasi kushi by pretty. Oh, madhupan means if you take intoxication. Интоксикация, любые разновидности интоксикации. You may keep the bottle in a paper bag. Вы можете бутылочку в бумажный пакет спрятать свое. Yeah. You may brush your teeth to hide the smell of alcohol. Зубы почистить, чтобы забить запах там алкоголя. But if you are taking intoxication, но если вы принимаете интоксикацию, there will be some symptom and someone will notice your eyes are red. То есть, глазки у него красные сегодня. Why are you driving like this? А почему он так странно ведет машину? То есть, все равно что-то вас выдаст. So all of these things, you try to hide them, but they come out. То есть, пытаетесь скрыть это, все равно проскользнет что-то. So in the same way, the gopis love for, gopis are married to others. Гопи замужем за другими пастухами. But they're in love with Krishna. Но влюблены. And they always try to hide their love from others. Their love for Krishna from other people. Они беспомощно влюблены в Кришну и изо всех сил пытаются скрыть свою любовь от всех других. But now, after Rasalila. Но теперь, после того, как Rasalila состоялась. They're speaking Yuga Geet. Они говорят Yuga Geetu. So, they cannot stop it and their love is coming. Они не могут сдержать силу своих эмоций и любовь. Проявляется в их словах. This is chapter 35. 35 глава. In chapter 21. В 21 главе. It's Venu Geet. Это была Venu Geet 21. They also try to hide their feeling there. Там гопи тоже скрывает свои чувства. But now after, that is before Rasalila. До Rasalila. But now after Rasalila. Но уже после Rasalila. They try to hide. Они пытаются скрыть. But their feeling is coming out. Но чувство прорывается наружу. Their love for Krishna. Их сильнейшая любовь к Кришне. And now they became so mad in love with Krishna, they don't care. А сейчас они настолько уже обезумели от этой любви, что они уже как даже обнаглели от нее. Они говорят, мне уже все равно. They lose control. То есть уже полностью потеряли контроль. Radharani says, Lalita Sakhi. Lalita. Take a mridanga. А ну возьми барабан. And cartels. Возьми барабан. Иди на городскую площадь и громко оповести всех, там объяви на площади. Oh, Radharani is having an affair with the son of Nanda Maharaj. Радхарани вступила в секретную любовную связь с сыном Нанды Махараджа. Lalita won't do it. Lalita, конечно, так не поступит. But you can see when this separation becomes too much, gopis become mad. Но вот это бывает, когда чувство разлуки, чем интенсивнее чувство разлуки, тем безумнее становится поведение гопи. So when gopi is saying, Bhama Bhukta Bhama Kapulo Bhukta Brura Adarapita Venum Kuhumalangulide. Krishna's taking his soft fingers своими мягкими пальцами and placing them on the holes of his flute. Krishna накрывает дырочки на флейте. How do gopis know that his fingers are soft? Откуда они знают, что у него мягкие пальцы? Gopya irat yatra mukunda, and he begins to play so beautifully. И начинает прекрасно играть на флейте. Actually, the inner ecstasy of Braj gopis is very intense. На самом деле внутреннее состояние гопи очень интенсивно. Especially Radharani has Madanakya Mahabhava. Особенно чувство Шримати Радхарани, которая любовь называется Madanakya Mahabhava. In Madanakya Mahabhava. В состоянии Madanakya Mahabhava. There is such a mood that she becomes jealous of objects which are not worthy of jealousy. Это состояние любви настолько интенсивное, что она начинает ревновать Кришну к любому объекту, недостойному никакой ревности. And
And she sees even things which are not alive, that they are alive. Даже мертвые объекты она начинает воспринимать как живые. Krishna's flute is a bamboo. Кришна играет на бамбуковой флейте. But Radharani is speaking this verse and becoming jealous of Krishna's flute. А Радика, говоря эти слова, испытывает сильную ревность по отношению к флейте. Radhika thinks this flute is very cruel. Она думает, эта флейта настолько жестокая. Why? Почему? Because when Krishna lifted Govardhan Hill, когда Кришна поднял и держал холм Говардан, he was standing up straight. Он стоял выпрямившись. But when he holds his flute, he's so heavy, he becomes Tribhanga, crooked in three places. Но ему так тяжело держать эту флейту, он подгибается под ее тяжестью, становится Трибанга, изогнутым в трех местах. This flute is more heavy than Giriraj Govardhan. Она тяжелее Гирираджа Говардана. Look how he's bending. Как ему приходится сгибаться? Not only that, but this flute is like Krishna's girlfriend. И она похожа на подружку Кришны, ведет себя как его подружка. And she's very bossy. Очень такая наглая. And telling Krishna what to do. Требовательная, что-то требует, что-то требует для себя. But Krishna's under so much stress. Но он под такой тяжестью, столько стресса испытывает. That whatever she says, he's doing it. И он не осмеливается ей отказывать, что бы она ни попросила, он исполняет. That's heaven. That girlfriend of Krishna saying, I want to lie down. Вон она говорит, хочу лечь. So then flute is lying down. Вон ее уложил. And Krishna's making herself bed with his bottom bed. На свою мягкую нижнюю губу уложил. Кроватку ей сделал. Then that girlfriend saying, but give me massage. А теперь она требует массаж еще. Then Krishna give me massage. Он массирует ее. And she's drinking the nectar of his lips in front of everyone. И прямо не стыдясь окружающих, она пьет дерзко нектар его уст. We have to meet with Krishna in a secret place when no one's looking. Нам приходится тайком с ним встречаться, чтобы, не дай бог, нас никто не увидел с ним. But when Krishna is going out in the village and hundreds of Brijbasis are there, his mother and father, everyone, and she's kissing. Она такая наглая, при всех, даже при его родителях, при огромной толпе старших Брайджабаси целует его. I am not so fortunate. Какая вот ей повезло. I am not so bold like мне так не повезло, потому что я не настолько смелая. Radharani is becoming jealous. И Радика все больше и больше гневается и ревнует эту флейту. Another gopi said. Ревнует Кришна к флейте. Нюхунадяна валита сахасида висмит стадупдая саладжа кама марга Chita Kashmalanyayo Pasmitanipyaha. One gopi said, look, другая гопи говорит, when Krishna is playing on his flute, вы взгляните, когда Кришна играет на флейте, then the demigods, the siddhas, the charanas, the gandharvas are flying in the airplanes in the sky. То деваты, то полубоги, чараны, гандхарвы, сиддхи, то есть жители райских планет, они летает на своих летающих кораблях над Кришной. And even though they're so expert in music, несмотря на то, что они мастера музыки, музыкального искусства, when they hear the ragas that Krishna is playing, когда они слышат мелодии, которые Кришна извлекает из своих лет, they become amazed. Они потрясены, они изумлены этими мелодиями. And then Salaja, they become shy. И они начинают смущаться. Why do they become shy? Почему они смущаются? Because the female demigoddesses. Потому что богини. Hearing the sound of Krishna's flute, they start to fall in love with him. Слыша звук флейты Кришны, начинают влюбляться в него. And they feel the lust coming. И чувствуют прилив сильной страсти. Oh, I want to embrace this Krishna. Им хочется потянуться к нему, обнять его. But they're with their husbands. Но они сидят в виманах рядом с мужьями. They feel attraction to Krishna, amorous attraction to Krishna. In front of their husbands, they become shy. И поэтому богиням становится очень стыдно, потому что они находятся рядом с мужьями и испытывают это невероятное влечение к Кришне. So if a woman is attracted to a man, then there's some signs. И если женщина чувствует влечение к мужчине, то есть симптомы этого. Those experts can understand. И те, кто разбирается в этой науке, то они могут определить это. When they don't look straight, they look like this. Женщины не смотрят на прямо, тогда они наклоняют немножко голову, так уже более такие. Начинают себе волосы поправлять. So then they're thinking,
my husband didn't notice any sign in me. И потом и богиня начинает смущаться, потом думает, я надеюсь, муж ничего не заметит. And they become embarrassed. Им становится стыдно. And at the same time, the husband's also become embarrassed. А мужьям тоже стыдно становится. The husband's thinking. Что мужья думают? I'm a male person. Я мужчина. But hearing the sound of this flute, I am feeling the amorous attraction to this boy. Что со мной происходит? Слышу звук этой флейты, я чувствую какое-то непонятное влечение к этому юноше. And what's happening to me? Что со мной произошло? And then they become shy, thinking, oh, my wife didn't notice I'm attracted to this boy. Им становится стыдно, они думают, надеюсь, супруга ничего не заметит, что я испытываю влечение к этому юноше. Then the demigods start playing with him. И потом уже демоны начинают волосы обрисовывать, себе поправлять там. So now they're both ashamed and embarrassed in case the other one has seen whether the other one is attracted to Krishna. То есть оба уже богини и полубоги смущены, потому что каждый надеется, что другой не заметил то, что они испытывают. Kamamagana samarpita chita. And so the demigod and the demigoddesses, they're trying to resist the attraction of Krishna's beauty. А вот это внутреннее напряжение страсти растет в их сердцах. Они всячески пытаются сопротивляться вот этому чувству и полубоги и богини. But as Krishna continues to play the flute, the power of his attraction becomes more and more intense. Но сила влечения Кришны становится все сильнее и сильнее, набирает силу. Кришна продолжает играть. And then the demigoddess thinks, oh, I can't stop myself anymore. И богиня уже не может сдерживать свои чувства. And she sees from the sound of Krishna's flute, Panchabana, five flower arrows are coming, the arrows of Cupid. Она видит, как из флейты Кришны вылетает пять цветочных стрел Камадева, Купидона. So, you know, on a battlefield, на поле битвы, a hero, герой, if he's faced with some archer, если на него уже целится лучник, as a show of his bravery, he'll open his breastplate and show his chest. Герой может снять себя доспехи и просто сказать: "Ну стреляй, стреляй в грудь." So then those demigoddesses, вот эти богини, seeing the arrows of Cupid coming at them, видя стрелы Купидона, Krishna just shoot me arrows. Ну стреляй уже, Кришна. And the husbands also lose control. А мужья тоже уже теряют самообладание. And they think, Krishna, I don't want to be a Purusha man anymore. Они думают, Кришна, больше не хочу быть мужчиной. Just turn me into a woman and shoot my heart. Превратите меня в женщину и стреляй в мое сердце. And the demigods, they have flowers in the braid of their hair. Волосы богини уложены, волосы заплетены цветы. But they have such ecstatic symptoms, their braid comes open by itself and the flowers are falling out. От силы экстатических эмоций, которые они испытывают, волосы сами по себе начинают распускаться. And from the intense calm, the attraction to Krishna, their waist become very thin. И от сильной страсти, которую они испытывают, их талия начинает сужаться. And then nirbandhan, that means the cloth, which is holding up their, и ниточка, которая завязана их, their clothing, it starts to slip down. Начинает соскальзывать уже с бедер, потому что талия сильно сузилась. But they're not even aware of. Но они даже этого не замечают. One gopi saying this to a friend. Одна гопи описывает эту ситуацию своей подруге. What does it mean? Что это значит? It means that if even the beautiful goddesses of heaven, гопи обсуждают это между собой, если богини с райских планет испытывают такое сильное влечение к Кришне, что они не могут контролировать свои чувства совершенно. You see, demigod should be with the demigod. То есть, and gopi should be with the gopi. И гопи говорит, если они испытывают такие чувства неостановимые, то что говорить о нас, пастушках, потому что нам положено быть с пастушком. Кришна гопа, мы гопи. So if они пусть с мужьями своими девотами будут. It means, oh, Saki, if these demigoddesses cannot hide their feelings, then why should we hide our feelings? We should just go at once to meet with Krishna. Of course, let's go. Гопи вот этими разговорами подряд себя говорят, если даже девоты и деви ничего не скрывают своего увлечения к Кришне, то с какой стати мы будем скрывать свои чувства? Пошли к нему на пастбище прямо сейчас. Another gopi said, Tahi bhagnai sarito vai
Rajo Nilanitam Srihayati Vayam Iva Bahu Punya Prema Vipita Bhujasti Mitapa. Seven. He's trying to follow the Srimad Bhagavatam on his phone. So yes, Dahi Bhagnagata Yasarito Vai. One gopi saying, just look. Gopi говорит, вы взгляните. At the river Jamuna. Посмотрите на Ямуну, на реку. The river Jamuna has waves. На ней сейчас вздымаются волны. But hearing the sound of Krishna's flute. То есть обычно она покрыта волнами, но при услышав звук флейты Кришны. Then the waves of the Yamuna are broken. То волны ее начинают разбиваться. She was flowing in this way, and now she stopped. Она текла в одном направлении, сейчас остановилась. And whirlpools are coming. И появляются воронки на ней. What does it mean? Что это значит? It means that the husband of the river is the ocean. Это значит, что муж реки – это океан. So the rivers are always flowing to their husband. Реки всегда стекаются к своему супругу океану. Они стремятся к But when Krishna plays his flute, то когда Кришна играет на флейте, it's so attractive. They turn around from going to the husband and try to go the other way to go to in the direction. Вот настолько привлекательно, то реки делают резкий поворот, останавливается резкий поворот и начинают течь к Кришне. And Tak padam bhuj rajo nilangitam. The goddess of Jamuna River, she's waiting for the breeze to carry some particles of dust from Krishna's lotus feet to touch her. И богиня Ямуна, она с нетерпением ожидает, когда же ветерок донесет до нее пылинки с тела Кришны. О, Сахи, I think that this Jamuna, she has some piety, but not so much. Однако, мне кажется, что Ямуна обладает благочестием в какой-то мере, что у нее есть запас благой удачи, но не в полной мере. Сприяти ваямива, she's like us. Она подобна нам. We have some fight, but not much. У нас есть запас какой-то благой удачи, но маленький он. Why? Because she and us are in the same condition that sometimes we can meet with Krishna, but sometimes he goes away and we cannot meet him. Она... So we don't have so much. We have some party, but not so much. То есть и мы, и она лишь изредка можем видеться с Кришной. Иногда у нас появляется такая великая удача, но чаще, чем нет, он вдали от нас. And she's standing there. Поэтому она подобна нам. River Jamuna and her... She has some just slight waves. That means she's standing and her arms are trembling with prayer. Она замерла на месте, стоит, но ее руки дрожат. То есть эти волны, это рябь на ее поверхности, это как будто бы дрожание ее рук от любви. It's a very deep, deep heart. То есть очень глубокая бава, настроение кроется. The meaning is this. That Krishna was calling one of his cows named Kalindi. Что произошло на самом деле? Кришна звал одну из своих коров, которую зовут Калинди. The evening time has come and Krishna is about to return to the village. Потому что уже близится вечер, Кришна готовится, собирает стадо, чтобы вернуться домой в деревню. And now Krishna takes his flute and calls, Hey, Kalindi! И звуком флейта он зовет своих коров. Он позвал одну из коров, Калинди. The goddess of Jamuna, her name is also Kalindi. Но Калинди это тоже имя Ямуны. And she thought Krishna is calling me. И она подумала, меня Кришна зовет. But it was he was calling a cow. Она ошибочно, он звал корову, а не ее. So, just like, if there's someone. Вы представьте себе. And you love that person very much. Если вы влюблены в кого-то очень сильно. But they never talk to you. Этот человек никогда не обращает they на вас внимания. Никогда не подходит к вам, никогда не разговаривает с вами. They never even say your name. Вообще не обращает на вас внимания по имени, никогда вас не называет. But in your heart, you wishing, oh, if they would just interact with you just once. А вы постоянно фантазируете, если бы хоть один разок он ко мне подошел и обратил на меня внимание. So one day that person is looking right at you. И представьте, в один прекрасный день этот ваш возлюбленный смотрит на вас. You think, oh, и вы думаете, today is my fortunate day. Наступил мой счастливый день сегодня. And then that person calls your name. И вдруг он вас зовет по имени, глядя. И вы уже не верите в свою удачу.
вещи вообще. And then the next moment you realize that someone who has same name as you standing behind you, and they were looking at that person and calling that person. До вас доходит, что объект вашей любви на самом деле зовет другую, которая стоит у вас за спиной, и у нее то же самое имя. And then they walk away with that person. И взяв под руку ту другую, он уходит. And leave you standing there like this with arms crossed. А вы продолжаете стоять там, руки дрожат. Gopis are saying this. Вот гопи вот это чувство хотят выразить. When Krishna plays his flute. Когда Кришна играет на флейте. Sometimes he calls, oh, Shyamali. Иногда он зовет Shyamali. There's a cow named Shyamali, but there's a gopi named Shyamali. Там есть и корова во Враже, которая зовут Shyamali, есть гопи. So Krishna calls different names of cows. But also gopis, some of gopis have same name, and he's calling me. То есть так, когда Кришна собирает коров, он по именам зовет своих коров. Но когда гопи слышит свое имя, она думает, Кришна меня лично зовет. And when they realize, oh, he was calling the cows, they just standing there with Kṛṣṇa. Но когда они понимают, что он Кришна зовет не ее, а корову, то они стихают и понуро стоят и дрожат. So in the same way, one gopi is saying. И гопи говорит, when Krishna plays his flute and calls the cow Kalindi, когда Кришна позвал Калинди, then the river was flowing, but she stopped in ecstasy. Река Калинди, она текла и вдруг резко остановилась. And then when Krishna leaves the bank of Yamuna with the cows, а когда Кришна покидает берег Ямуны вместе со стадом коров, she's just waiting there for the wind to blow and carry one particle of dust in the air from Krishna's lotus feet that it may touch. Она влюбленная стоит, там дрожит и ждет, когда же ветерок донесет до нее хоть одну пылинку с тела Кришны. Whether Kalindi feels like this or not, no one can say. Мы не знаем, действительно ли Kalindi испытывает такие чувства. But sarva bhute suyapasat bhagavat bhavmatmana bhutani bhagavat atman esha bhagavat ottama. Those who are Mahabhagavat, who have prema. Но Mahabhagavat и те, кто в чьем сердце живет према, трансцендентная любовь. They always see their own mood of love in others. Они всегда проецируют свои возвышенные чувства на других, то есть они, им кажется, что у других тоже такие чувства любви есть. So whatever Braj Gopis are saying about Kalindi, actually that's how they feel. Поэтому when they hear Krishna calling on the flute. То, что гопи говорят о Ямуне, выдает их собственные чувства, то, что они испытывают, когда Кришна играет на флейте. So Srimad Bhagavatam is describing this place of supreme love, Vrindavan. Шримад Бхагаватам описывает это удивительное место, царство любви, Вриндаван. When Sri Krishna plays in the river, когда Кришна играет в воде Ямуны, then Kalindi Devi is overjoyed. То Kalindi Devi, the goddess of Ямуны, она вне себя от счастья, богиня Ямуны. But then when Krishna comes out from the river, но когда Кришна выходит из воды, and he rests beneath the tree, и начинает отдыхать, и ложится отдохнуть под деревом, then Kalindi becomes the jealous. То Калинди начинает уже переживать, ревновать. She's thinking, oh, now Krishna's giving so much love to this tree. Она думает, вот сколько любви сейчас Кришна внимание проливает на это дерево. But I am so unfortunate, I cannot go there to him. Меня он оставил, и я настолько неудачлива, я не смею к нему приблизиться. But the trees are so fortunate. А дерево насколько удачливо. And then Krishna calls the cows on his flute. Затем Кришна призывает коров на флейте. And begins to return to the village. И собрав всех коров, он возвращается в Нандагаун. Then gopis are thinking, the trees who were so fortunate before. И гопи думают, а деревья были настолько удачливы до этого. Now they're thinking, oh, we are not so fortunate. Теперь деревья потеряли свою удачу и печалятся. Because we trees cannot move. Они думают, у нас мы двигаться не можем. And now Shyamasundar is leaving us. Ног у нас нет, а Shyamasundar отдаляется от нас. But do you know who's fortunate? Но знаете, кто удачлив? Даньяс мамудда гатайопи аринна эйтаянанна намна упатви читравешан. Аканья вейну райтам са кришпасара. Пуджанда дурви ратитам прайявалкай. The deer are fortunate. Лани удачливы. Because the deer in the forest. Лани. Though they are very shy, they give up their shyness and they follow Krishna as he's going back towards the village. Они очень застенчивы по природе, но они забывают обо всем смущении и мчатся следом за Кришной в деревню. But when he gets to the outskirts of the village. Но как только он приближается к окраине деревни. The deer cannot go. То лани уже не решается идти дальше за ним. So then the deer stop.
Они останавливаются. We are so unfortunate. И начинают печалиться о собственной неудаче. But you know who's fortunate? И думают, знаете, кто удачливый? Коровы, Krishna is embracing the cows. Как он их любит, он их обнимает. And he's taking them into the village with him. Он сам ведет их за собой в деревню, заводит их туда. And then he takes them into the goshala. И заводит их на Нандакира. В коровнику, гошалу. A big goshala of Nandaka. В огромную гошалу. Just outside Nandaka. Которая расположена прямо у входа в Нандагаун. And then Krishna tells the boys to do the milking. Затем уже Кришна говорит мальчикам, чтобы они начинали доить коров. And then Krishna leaves the cows. А потом он оставляет. Then all the cows are crying. Тогда уже коровы начинают грустить. Who are not so fortunate? Как нам не повезло? Who is fortunate? Кто удачлив? Oh, the coward boys. Пастушки, они удачливы. Coward boys are going into Nandagala. Им не надо оставаться в коровнике. Into the house of Nandamara. Они идут смело вслед за Кришной в дом Нанды Махараджа. Madhu Mangala also was going into Krishna's bedroom also. Madhu Mangala вообще в спальню Кришны забегает. Resting there sometimes. Прыгает на кровать, там лежит, отдыхает. So in this way, the river, the trees, the deer, the cows, the boys, all are thinking, oh, the other one is fortunate, the other one is fortunate. Sinking in an ocean of love for Krishna. То есть все любящие сердца завидуют удаче других любящих сердец. Река завидует деревьям, деревья завидуют ланям, лани завидуют коровам, коровы завидуют мальчикам. Все восхищаются благой удачей друг друга. When Krishna is coming into the village, когда Кришна входит в деревню, Шукадева Госвами describing in Shrimad Bhagavatam. Как это описано Шукадевом Госвами в Шримад Бхагаватам? Питва мукунда мукасарага макши брингайс тапам джаху вирахам раджа йошитони тетсат критим самади гамья вивеша гоштам савридаса винаям ядапангам мокшам. As Krishna is coming through the streets of Nandagaon, когда Кришна проходит по улицам города, gopis are going onto the balconies and the roofs of their houses. Гопи бегом бегут на крыши домов, к окнам, на балконы. Coming to their doorsteps and their gateposts. Кто-то подбегает к калитке, кто-то подбегает к двери. Hoping to get a glimpse of Krishna for a moment as he's passing by. Каждая надеясь хоть мельком увидеть Кришну, когда он проходит мимо. Питвама кунда мука Sarakam Akshibringas. And Krishna's face, they think, is like a lotus flower. И лицо Кришны кажется им лотосом. And the eyes of Braj Gopis become like bumblebees. Для них лицо Кришны становится подобно лотосу, а их глаза становятся подобны шмелям. And the bumblebees of the eyes of Braj Gopis are drinking the nectar of the lotus of Krishna's face. И вот эти шмели глаз Враджа Гопи напиваются нектаром лотоса лица Кришны. Тапам джуху вирхаджам раджа йошитони. And during the day they were burning in separation from Sri Krishna. Весь день, с самого утра, целый день напролет они горели в пламени разлуки с Кришной. But when they drink the nectar of Sri Krishna's lotus face with their eyes, then they give up the heat of the separation of the day. Но как только их глаза начинают пить нектар лотоса лица Шри Кришны, они тут же забывают о этих страданиях, об этом жаре, который они испытывали весь день. Tatsatkritim samadigam, and gopis are making offerings to Krishna. Гопи дарят, делают подношения Кришне. They're offering their bhavas. Предлагают свои бхавы. If they're looking at him, если они смотрят на него, it is the sanctuary bhava. Аутсукья, that means eagerness. То это они проявляют эмоцию рвения. If they smile, то есть готовности, it is a sanctuary bath of the harsha, jubilation. Улыбка, они предлагают свою эмоцию ликования. Саврида, they have врида, shyness. Они также испытывают смущение, такую бабу. Shyness means the shyness of a young woman who looks at a young man, oh, on the day after they met together. Врида, это то смущение, которое... That is called врида. Врида – смущение, которое девушка испытывает на следующий день после интимной встречи со своим возлюбленным. And Krishna is receiving the offerings of the gifts of all these bhavs – Atsuka, Harsha, Vrida. А Кришна с радостью принимает эти дары от Гопи. Ядапанга, Мокшан. And he's also shooting the glances back towards Гопи. И отвечает им взглядом тоже.
very beautiful moments in Krishna. Shukadeva Goswami is describing as Krishna enters into the village of Nanda. Эту сладкую сцену описывает Шукадева Госвами, как что происходит, когда Кришна возвращается обратно. But our Goswamis are not in this mood. Но наши Госвами не испытывают такого настроения, которое испытывают. Why? Because all these gopis are coming and eager to see Krishna. Вот этого подобного настроения, потому что все те девушки, которые бегут к балконам, к окнам, на крыши домов, they're respecting him so much. Они уважают Кришну. But Radharani has learned from Lalita Sakhi. Но Радхарани научилась у своей старшей подруги Лалиты Сакхи. Дуртей брадженда танаей танушушту бамням ма дакшина бавакаланкини лагавая радхи гирам шину хитаммити шикшантин девим гунайсу лалитам лалитам намами. Лалита Сакхи says, О Каланкини. Лалита говорит Радхарани, Каланкини. That means go with a bad reputation. Девушка с плохой репутацией. Hey, Каланкини, listen to me. Слушай меня, Каланкини. I'm giving you some advice. It's for your benefit. So listen. Очень важный, полезный совет тебе дам. Krishna is dirt. He's a rogue. Кришна, он негодяй. So don't be submissive to him. Поэтому ни в чем не подчиняйся ему. Always be contrary. Всегда противоречь ему. So when Krishna is coming into the village, all gopis are coming to try to see him. Как только Кришна возвращается в деревню, все гопи сбегаются, чтобы поближе к нему посмотреть на него. But Radharani is on a rooftop, far away. А Радика, наоборот, отдаляется и прячется где-то на крыше далеко-далеко. And very far in the distance, she can see, oh, Krishna's coming. Издалека она видит, вон он приближается. And he's looking so lovingly at the gopis. И с такой любовью Кришна посматривает по сторонам на разных гопи. So then her Sakhi said, oh, just see how Krishna is glancing at the Mriganayani gopis. That means gopis who are Mriganayani, they have eyes like a deer. Одна из подруг Радики говорит, ты посмотри, как он посматривает на этих девушек с глазами подобными ланям. And see Krishna's moving quickly through the street. И как быстро он движется по улице. What does it mean? Что это значит? Brahma gopis never say anything directly. Гопи никогда прямолинейно, открыто не выражается. All their words are full of rasa, so the meaning is not in the words, but in the dhwani, the implications. Весь смысл всегда кроется в словах гопи между строк. Они всегда в словах наполнены разными смыслами. Like if you strike a bell with a hammer, it makes a first sound. Если вы по гонгу или по колоколу ударите, but then the bell begins to vibrate. Wow. То вы услышите первый удар, а потом такой повторный отголоски. So the sound of the words is like the striking of a bell. И буквальный смысл слов это как удар. But then those who are rasic can hear wom wom. That means the vibration of the implications, the suggestions which are hidden in the words. Но вайшнавы, которые следующие в расе, они слышат глубокий смысл и обретают понимание этих слов истины. That's why you must hear Srimad Bhagavatam from a pure Vaishnava who has realization. Otherwise you'll only be reading the words. But actually the Bhagavatam is in the dhwani, in the waves of the suggestion. Именно поэтому необходимо изучать Srimad Bhagavatam, слушая его пояснение из уст чистого вайшнава, иначе истинный смысл останется закрытым для вас, потому что весь Бхагаватам, он в дхване, в этих скрытых смыслах. And dhwani is not one. There's a first word, one. There's like one. А dhwani? Anu dhwani, prati anu dhwani. А смысл скрытый там не один, там много слоев скрытых смыслов. So only in the association of rasic Vaishnavas can one dive into the dhwani, anu dhwani, prati anu dhwani, anu anu anu. И только в общении с чистым вайшнавом можно погрузиться в этот, вкушать нектар вот этих скрытых смыслов. So one gopi is telling Radhika, oh look, Krishna's entering the village. Одна гопи говорит, взгляни, Радика, Кришна зашел в деревню. He is moving quickly through the street. Быстро-быстро движется по улицам. And he's exchanging glances with the Mriganayini gopis, gopis who have beautiful eyes like deer. Обменивается взглядами с Mriganayini gopi, гопи, чьи глаза прекрасны, как глаза оленей. The suggestion is this. Но что она хочет на самом деле сказать, донести до Радики? That, oh, Radhika? Radhika. These other gopis are foolish animals. Эти гопи, они просто глупые животные. They don't know about love. Вообще в любви ничего не понимают. Mriganayini means they have eyes like a deer, that means they have brain like a deer. То есть Mriganayini, у них оленьи глаза, значит мозги у них оленьи тоже.
They're coming and looking at Krishna. Смотри, бегут к нему, сбегают, затаращиваются на него. Вот с таким почтением. They don't know that those girls who are very humble and respectful, Krishna just enjoys them and enthralls them. Они не понимают, что он долго. He loses interest very soon. Долго его интерес они не удержат своей простотой вот этой наивностью. Он потеряет интерес к ним очень быстро. So we will not go near him. Мы близко к нему подходить не будем. And he's moving very quickly. Видишь, почему? Видишь, как он движется быстро? Why? Почему? Because though he's looking at them very respectfully. Да, он почтительно посматривает на них. In the land of love, respect is disrespect. Но в царстве любви уважение – это неуважение. He's not bothered about them. He's just trying to quickly go through the street and he's looking for you running. Это фальшивое почтение, а он быстро пытается от них избавиться взглядами, чтобы найти поскорее тебя ради. So in the realm of love, respect is disrespect and disrespect is respect. Что в царстве любви неуважение – это истинное почтение. So because Krishna is moving through the street and he's looking, trying to come to you. Кришна движется так быстро, пытаясь разыскать тебя. Before he gets it, let's go, come on. Поэтому не дожидайся его тут, скорее давай спрячемся сейчас. And Radhika and her sakis disappear from the balcony, Krishna's looking at them. Radhika sakis быстро прячется с балкона, и Кришна повсюду ищет их взгляд. You have to know how to increase Krishna's eagerness. Нужно знать психологию Кришны и уметь так влиять на него, чтобы усилить его рвение и желание. So Sakhi said, come on, let's go to a kunj and prepare a very beautiful place. For tonight. Don't look at him now. Не смотри, не показывай себя ему сейчас. Давай отправимся в рощу, найдем там прекрасную кунжу и подождем ночи, чтобы увидеться с ним. Increase Krishna's eagerness. Надо усилить его желание. Nabi nas vipalambe nas amboga pushti mashmute. Without separation, then the joy of meeting is not nourished. Без разлуки встреча не будет насыщенной. Самая насыщенная встреча происходит после интенсивной разлуки. So in this way, Srila Raghunath Bhatta Goswami, he was always absorbed in relishing the dvani, anudvani, pratyanudvani, anudvani of Srimad Bhagavatam. Таким образом, Раганат Бхатта Госвами всегда был погружен во вкушение вот этих бесчисленных слоев, этих двани Шримад Бхагаватам. Listening to this nectar of Krishna's Leela, all Goswamis were crying. И все Госвами, слушая нектар лил Кришны. Except for Rupa Goswami. Они рыдали, кроме Рупы Госвами, который делал гораздо больше, чем просто рыдал. Raghunath Bhatta Goswami himself, he used to weep and become stunned and he could not speak. Очень часто Raghunath Bhatta Goswami сам начинал плакать настолько сильно, он не мог продолжать свое повествование. Why? Because to hear Srimad Bhagavatam is to go to Goloka Vrindavan. Потому что что значит услышать Srimad Bhagavatam равнозначно тому, что посетить Голоку Вриндаван. It is to touch the path of seeing through the ears. Потому что это путь видения ушами, слухом. If you are not seeing the pastimes of Krishna while you are listening, you are not listening. Потому что если вы не видите лилы Кришны в процессе слушания о них, то значит вы не слушаете Духа. Really, the anger of bhakti called Shravana has not become activated yet. Значит, еще in your consciousness. В вашем сознании не происходит истинная Шравана пока еще. So our Goswamis were literally experiencing Braja Lila through the medium of Srimad Bhagavatam Katha. И наши Госвами, они буквально в смысле участвовали, переживали вот эти трансцендентные Браджа Лилы в процессе слушания Шримад Бхагаватам Катху. So Jamuna Devi thinks I am not fortunate, but the trees are fortunate. Ямуна завидует удаче деревьев. The trees think I am not fortunate, but the deer are fortunate. Деревья завидуют удаче оленей. The deer think I am not fortunate, but the cows are fortunate. Лани сетуют о своей неудаче, завидуют коровам. The cows think I am not fortunate, but the boys are fortunate. Коровы завидуют удаче мальчиков. But at night, when everyone goes to sleep, Krishna goes into the forest. Но ночью, когда все спят, Кришна тайком отправляется в лес. And meets with all Braj Gopis in Rasalila. И там встречается на Расалиле со всеми гопи. And after dancing in Rasalila, then Radha and Krishna go into Kunj together. И после долгого танца в Расалиле Радха и Кришна уединяются в Кунже. At that time, even Lalita, Vishakha, Chitra, Champakalata, Tungavitha, Induleka, Rangadevi, and Sudevi, Astasakis are ready. They cannot go.
В это время даже самые близкие подруги Радхики, Аштасаки, они не смеют приближаться к Кунже, где встречается Радхе Кришна. But who can go? Но кто смеет ходить туда? Тамбула панапарамадана паюдана висарадиби Вриндаранья маэсварин прятия яштошианти прия Панас преста сакикулады пикеласан кочита бумикай Нгели бхуми шурупа мандри мокасда дасика сансрей. Шри Раганат Дас Госвами said, I take shelter of the Манджирис, the maidservants of Шримати Радхика. Шри Раганат Дас Госвами молится, как я склоняюсь перед служанками Шримати Радхики и принимаю их прибежище. At that time when even Lalita and Vishakha become shy and cannot enter into the Kunj because Radha Krishna alone there. То время, во время сокровенных лил, когда даже Лалита и Вишакха, ближайшие подруги Радхики, смущаются подойти близко к Кунже. So freely the Манджирис go. Очень свободно, раскованно эти манджири, служанки. Massage the lotus feet of Radha Krishna as when they're reclining on a bed of flowers. Без всякого смущения они входят в Кунжу Радхи Кришны и массируют стопы Радхики, когда они лежат на святочном ложе, обмахивают божественную чуту чамарами, приносят им тамбулу, they bring them refreshing water, освежительные напитки, and all types of very intimate service. И совершают все виды служения. So Raghunath Bhakta Goswami is the incarnation of Rasa Manjari. Raghunath Bhakta Goswami incarnation of Rasa Manjari. So they, though their position is not the highest among Brajagopis, несмотря на то, что по социальному статусу они не занимают высокое положение. They are not superior by pada maryada. That means by their status within the group. Pada maryada. То есть в группе радики они не занимают высшее место по марьяде, по канонам статуса. But by seva saubhagya, by the great fortune of the services that they can render to Radha Krishna, no one is more fortunate than Rupa Manjari, Raga Manjari's Raghunath Bhakta Goswami. Но сева саупадья, удача их служения, вида служения, которое они совершают, это их огромное преимущество. То есть ни у кого нет такой благой удачи служить Радхе и Кришне, так как они делают манджари. So if you are very fortunate, если вам посчастливится, you can be under the guidance of Raja Rasik Vaishnava Guru. Вы сможете оказаться под покровительством прибежищем Раджа Расик Вайшнава Гуру. And sink in the ocean of Srimad Bhagavatam, following in the footsteps of Raghunath Bhakta Goswami. И тонуть в океане расы Шримад Бхагаватам, следуя примеру Рагуната Бхатта Госвами. And one day you will also attain a very beautiful spiritual form like him. Raga Manjari and serve Raga and Krishna. И в этот прекрасный день вы обретете такой же удивительный трансцендентный облик, как обрел он, и будете служить Радхе и Кришне. One more thing. Еще один момент. Krishna Das Kaviraj Goswami has glorified Raghunath Bhakta Goswami. Krishna Das Kaviraj Goswami прославлял Raghunatha Bhakta Goswami. He said, Vaishnavera ninja kama pori nahi kani sabe Krishna bhajan kare e matra jani. There was a special quality of Raghunath Bhakta Goswami. У него было одно удивительное качество, одно особенное качество. And that is, he never let any criticism of any Vaishnava enter into his ears. Что его выделяло, что он никогда не допускал никакую критику в адрес Вайшнава в свои уши, в свои ушам. Nindya karma means some wrong activity. Если кто-то хотел пересказать какие-то нехорошие поступки, которые кто-то сделал. It's not talking about some criticism which is not true. Actually, which is true. Тут не то, что не идет речь, что он не хотел слышать о выдуманных наговорах о вайшнавах. So I say, I am not talking or speaking or hearing any criticism, because it's true. Он не хотел слушать что-то выдуманное, потому что это вайшнавы думают, ну, это же не нида, это не критика, если я обсуждаю по факту, что что-то было не так сделано вайшнавам. But speaking the faults of others is not true, because true, Krishna has defined Uddhav. Truth is those words which are pleasing to sadhus. Но вы должны знать, что Кришна вкладывает. Any words which are not pleasing to sadhus are not called satya true. Мы должны понимать, что Кришна вкладывает в смысл слова сатья, истина, правда. То, что радует уши вайшнавов, это и есть сатья, истина. So, on the one hand, Raghunath Bhakta, you would never let any criticism or faults of
any devotee be put in his ear. То есть, с одной стороны, Агунатха Пада никогда не подпускал никакую критику вайшнавов к своим ушам. If someone wanted to say it, stop. Если кто-то хотел что-то ему рассказать, он говорил, нет. Сари Кришна Бхаджан Кари Эй Мата Джани would say, everyone is doing bhajan except for me. Он сразу говорил этому человеку, все совершают bhajan, кроме меня. This is all I know. Это все, что я знаю. So if you want to enter deeply into this nectar, если вы хотите подобраться поближе к нектару бхакти-расы, нектару Шримад-Бхагаватам, one will have to adopt this sentiment of Srila Raghunatha Bhakta. То необходимо в сердце вобрать вот это настроение, умонастроение Рагхунатха Пада Госвами. We don't have time to have our nose in everybody else's business. Откуда у нас вдруг время, чтобы мы засовывали свой нос в дела других людей? What is this one doing? What is that one saying? Ну зачем нам это? И у нас нет времени вот это, чем он занимается, что она делает, кто что думает. Parasubhava kamanina prasanksati nindati saasu prasthekumbi asattabini vaishataha. This is only absorption in asat, maya, temporary things. Это просто отвлечение на майю, просто погружаемся в материю тоже. If you want to do bhajan, everyone is great except for me. Поэтому лучшее настроение для эффективного bhajan это считать себя ниже всех остальных. I have to surrender, I have to improve. И заниматься собой, думать, что мне надо предаться, мне нужно усовершенствоваться. I have to chant the holy name purely. Мне надо найти время и уединение, чтобы воспевать святое имя. Srila Raghunatha Bhakta Goswami Bharati Jai Sachidanand Gauri Jai Guru Mankari Sri Harinam Sankirtanati Jai